Уважаемые коллеги, в работе 14-й сессии Государственного совета Удмуртской республики 6-го созыва принимает участие глава Удмуртской республики Александр Владимирович Бричалов, председатель правительства Удмуртской республики Ярослав Владимирович Семенов, главный федеральный инспектор по Удмуртской республике Сергей Валентинович Панов, депутаты Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Владимир Владимирович Белоусов, Алексей Егорович Загребин, члены правительства Удмуртской республики, руководители территориальных органов и учреждений федеральных органов исполнительной власти в Удмуртской республике, руководители органов местного самоуправления в Удмуртской республике, представители общественных объединений, представители средств массовой информации. Коллеги, для ведения сессии необходимо сформировать рабочие органы. Предложение по составу рабочих органов сессии находится у вас на руках. Нам необходимо избрать группу счетчиков для определения результатов голосования в случае неисправности электронной системы голосования. В состав группы предлагаются следующие депутаты: Алексей Михайлович Санников, руководитель группы, Денис Сергеевич Онищук, Владимир Владимирович Паршин. Кто за то, чтобы избрать группу счетчиков в вышеназванном составе, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержался 0. Решение принято. Уважаемые депутаты, нам необходимо избрать счетную комиссию для проведения тайного голосования. В состав комиссии предлагаются следующие депутаты: Андрей Александрович Волков, Вадим Сергеевич Исупов, Марина Валерьевна Котельникова, Наиль Раисович Мухамедзянов, Владимир Васильевич Пальшин. Кто за то, чтобы избрать счетную комиссию для проведения тайного голосования в вышеназванном составе, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержался 0. Решение принято. Коллеги, кто за то, чтобы избрать секретариат 14-й сессии в составе следующих депутатов: Карен Сайранович Манукян, руководитель секретариата, Фарид Ильдусович Губаев, Дмитрий Юрьевич Кузнецов, прошу проголосовать. Проекту повестки сессии. Утвердить. Уважаемые депутаты, кто за то, чтобы утвердить повестку дня 14 сессии Государственного совета Удмуртской республики 6-го созыва, прошу проголосовать. За 43, против 0, воздержался 0. Решение принято. Коллеги, предлагаю перейти к рассмотрению вопросов повестки сессии. В соответствии со статьями 36 и 47 Конституции Удмуртской Республики в повестку дня сессии включен вопрос о проекте постановления Государственного совета Удмуртской Республики об отчете о результатах деятельности правительства Удмуртской Республики в 2018
электрических сетей. Важное условие соглашения – прием на работу всего персонала с сохранением штатной численности и заработной платы. В результате в городской бюджет поступили средства в размере 2 миллиардов 600 миллионов рублей. Благодаря этому появится возможность провести капитальный ремонт и реконструкцию объектов социальной инфраструктуры. За 2019 и 2020 года мы планируем отремонтировать 709 объектов социальной инфраструктуры, из которых 503 объекта образования, 503 объекта образования, 261 школа, 239 детских садов, 2 детских дома, 1 техникум, 126 объектов здравоохранения, 8 медицинских учреждений в городе Ижевске, это 31 здание, 65 фельдшерских акушерских пунктов, 9 врачебных амбулаторий, 21 больница, 4 ветеринарных лаборатории, 70 объектов культуры и 7 объектов для занятия спортом. На ремонт суммарно будет направлено более 3 миллиардов 780 миллионов рублей. Это беспрецедентный по своим масштабам проект. И еще раз обращаю внимание, стало это в первую очередь благодаря тому, что мы реализовываем проект с ПАО «Россети». Помимо текущего ремонта, это кровля, крыш, окна, будут проводиться и капитальные ремонтные работы, в том числе замена инженерных сетей, отопление, водоснабжение, электроснабжение и канализация. Соглашение с компанией «Россети» также определит и развитие электросетевого комплекса Удмуртии на ближайшие 11 лет. Это примерно 23 миллиарда 900 миллионов рублей инвестиций в развитие электросетей Удмуртии. В настоящий момент Удмуртия является таким пилотным и образцово-показательным проектом по качественной и эффективной централизации электросетевых активов. Повышение эффективности предприятий. Мы договорились с первых дней, что работаем максимально открыто и прозрачно. Я хочу на примере некоторых предприятий рассказать об эффективных решениях. Всего в Удмуртии более 2200 организаций с участием либо муниципальных органов, либо правительства в капитале. На них трудится более 124 тысячи человек. Выручка этих предприятий за 2017 год составила 68 миллиардов рублей. Из них коммерческие доходы всего 13 миллиардов рублей. Итак, Удмуртлес. В 2017 году учреждение Удмуртской республики Удмуртлес было глубоко убыточным. 110 миллионов рублей просроченной задолженности по НДС, средняя заработная плата 18 700 рублей, что на 1000 ниже, чем в среднем по лесной отрасли. После внедрения антикризисного плана, спустя почти 2 года, предприятие вышло на операционную прибыль, погасило все долги, налоговая отозвала требования по банкротству учреждения, бюджетные затраты республиканского бюджета снизились с 80 миллионов в 2017 году до 30 миллионов рублей в 2018 году. Я напоминаю, это государственное задание по борьбе с лесными пожарами. В 2018 году поэтапно повышены зарплаты рабочим суммарно на 13%. Налоги. 278 миллионов 800 тысяч рублей составили налоговые платежи учреждения в 2018 году. Чистая прибыль 62 миллиона рублей. Кейс дальнейшей аптеки Удмуртии. Я совсем недавно повстречался с коллективом. Команда аптек Удмуртии показала, на мой взгляд, удивительные результаты, почти вдвое, превысив результат, который они планировали изначально. Предприятие было создано в 2014 году путем слияния 26 аптечных ГУПов. В 2017 году также находилось фактически в банкротном состоянии. Убыточность предприятия с учетом просроченной кредиторской задолженности составляла 62 миллиона рублей. Опять же, благодаря антикризисным мерам предприятие закрыло 2018 год с чистой прибылью в 22 миллиона 400 тысяч рублей.
141 миллион 300 тысяч рублей составили налоговые платежи учреждения. 22 миллиона 400 тысяч – это чистая прибыль. Более 12 миллионов рублей в течение года потратило предприятие на создание медицинских классов и на благотворительную помощь. Дальше, на тему эффективных решений, административная реформа. В 2018 году прошел очередной этап сокращения численности государственных служащих. Предельная штатная численность сокращена на 161 человека, в том числе 39 должностей заместителя министра и заместителя руководителя ведомства. Экономия бюджета составила 106 миллионов 200 тысяч рублей. При этом я обращаю ваше внимание, было очень много на эту тему разговоров, жалоб, иной раз и спекуляций. По-прежнему у нас, напомню, в 2018 году был год дорог, и мы показали хорошие результаты. По-прежнему в Министерстве дорог нет заместителя у министра. Но тем не менее, мы показали лучший результат за последние годы. Экономия бюджета составила 106 миллионов 200 тысяч рублей. На 64 единицы сократилось количество государственных и муниципальных учреждений. Годовая экономия на содержание бюджетной сети сократилась на 679 миллионов рублей. Я хочу отдельно подчеркнуть, что мы рассматриваем не столько количество сотрудников, сколько оцениваем эффективность управления. Особенно это касается вопросов качества жизни граждан. К сожалению, некоторые принимаемые на местах решения не всегда являются оптимальными, эффективными. Я приведу один пример, но он такой основополагающий. Мы будем отталкиваться от этого сюжета и отталкиваемся при планировании в 2019 и последующих годах. Реконструкция дороги Сюрзи-Тартым в Кесском районе протяженностью более 8,5 километров. На ее реконструкцию в 2017 году потрачено 92 миллиона рублей. В деревне Тартым проживал один школьник, за которым заезжал школьный автобус. Состояние дороги не соответствовало установленным нормативам, что затрудняло проезд школьного автобуса. На момент, когда от проектирования реконструкции уже перешли к строительству, семья вместе с ребенком-школьником переехала в другой населенный пункт. Дорогу, тем не менее, все равно реконструировали. Итог. Новая дорога ведет уже заброшенной деревне, в которой прописано 50 человек, а фактически проживают около 20, да и те находятся там не круглый год, а в основном только в летний период. Едва ли такое решение можно назвать обоснованным. Мы убеждены, что финансирование должно приоритетно направляться на экономические точки роста региона. Разумеется, безусловно, для нас важен комфорт даже одного жителя в самом отдаленном уголке нашей республики, и мы будем делать все, что от нас зависит, чтобы находить оптимальные, но, что самое главное, эффективные, выверенные варианты решения проблем каждого гражданина. Арифметика очень простая. На 92 миллиона рублей можно было переселить тех, кто живет в этом поселке. Перейдем к экономике. В 2018 году валовый региональный продукт составил 600 миллиардов рублей, рост порядка 43 миллиардов 800 миллионов рублей по отношению к 2017 году. Внешнеторговый оборот составил 785 миллионов долларов США, рост 166 миллионов долларов США по отношению к 2017 году. Я хочу отметить, что этот рост зафиксирован впервые за последние 5 лет. В 2018 году Удмуртия стала одним из лидеров по приросту инвестиций в основной капитал среди регионов Приволжского федерального округа. Инвестиции в основной капитал составили порядка 98 миллиардов рублей, рост на 14 миллиардов 200 миллионов рублей по отношению к 2017 году. Это самый высокий результат за последние 5 лет, но я говорил уже, что это не те цифры и не тот рост, который может нам позволить сделать рывок в экономике. Я считаю, что результаты неудовлетворительные, и нам с командой экономического блока предстоит еще много работать. Мы должны откровенно говорить, что если сравнивать с другими сопоставимыми по численностями и по экономике регионами, инвестиции в основной капитал кратно выше. Кратно.
И рост больше, чем 10%, и наше высокое место в Приволжском федеральном округе – это не предмет для гордости. Это всего лишь цифры. Да, 10% – это классно, но с какой базы? Давайте покажем 1%, но с базой в 500 миллиардов рублей. Тем не менее, я хочу поблагодарить и первого заместителя председателя правительства Александра Свинина, и его команду, и в первую очередь предпринимателей, которые инвестируют в развитие, инвестируют в новые проекты. 2019 год, я убежден и уже знаю по цифрам, будет намного в этом смысле интереснее. Объем отгруженных товаров собственного производства в 2018 году составил более 656 миллиардов 700 миллионов рублей. Рост почти на 100 миллиардов рублей по сравнению с уровнем 2017 года. Оборот розничной торговли вырос на 12 миллиардов 100 миллионов рублей и составил в 2018 году 233 миллиарда 500 миллионов рублей. В 2017 году город Сарапул получил статус территории опережающего социально-экономического развития, представляющий широкий спектр преференций инвесторам. С начала 2018 года по март 2019 года в реестр резидентов ТОСЭР Сарапул включены 8 резидентов с общим объемом инвестиций более 1 миллиарда 800 миллионов рублей и созданием 662 новых рабочих мест. Я оцениваю положительную работу главы города Сарапул и нашу совместную работу, но вы знаете, опять же, мою оценку, надо кратно больше приложить усилий для того, чтобы выполнить, во-первых, обязательства перед правительством Российской Федерации, ну и для нас это действительно очень серьезная возможность запустить важные, большие проекты, которые в будущих периодах будут пополнять доходную часть бюджета Удмуртской Республики. В феврале этого года статус территории опережающего социально-экономического развития присвоен городу Глазову, что очень важно для развития северной части нашей республики. Отличительная черта ТОСЭР Глазов – поддержка будет предоставляться резидентам, ведущим деятельность в области информационных технологий. Мы добились того, чтобы этот АКВЭД включили в перечень деятельности ТОСЭР. Это очень важно. Сельское хозяйство. Государственная поддержка на развитие села в 2018 году составила 3 миллиарда 300 миллионов рублей, из них более 2 миллиардов рублей направлено на прямую финансовую поддержку фермеров. Удмуртия уверенно поддерживает лидирующие позиции по производству молока в стране. По итогам 2018 года валовое производство молока составило 701 тысяч тонн, что выше уровня 2017 года на 3,6%. В 2019 году валовое производство молока должно достигнуть не менее 715 тысяч тонн. Объемы экспорта продукции агропромышленного комплекса в 2018 году составили всего лишь 2 миллиона 400 тысяч долларов США. По национальному проекту «Международная кооперация и экспорт» мы должны выйти на рост объемов экспорта продукции АПК к 2024 году в 5,5 раз на отметку 10 миллионов 200 тысяч долларов США по сравнению с 2017 годом. А в 2017 году цифра была 1 миллион 770 тысяч долларов США. Уважаемые коллеги, Александр Александрович, Ольга Викторовна, мы с вами прекрасно понимаем, что не 2,5 миллиона, не 10 миллионов долларов США не отражают наших возможностей. И до конца года я предлагаю сформировать более амбициозные цели и задачи в этом направлении. И здесь мы тоже должны говорить откровенно. Мы занимаем последнее место в Приволжском федеральном округе по этому показателю, последнее с огромным отрывом. Лидеры экспортируют продукцию сельхозтоваропроизводителей на 250-300 миллионов долларов США. При этом я хочу поблагодарить команду Министерства сельского хозяйства. Немалые средства привлекаются по программе устойчивого развития сельских территорий. В 2018 году это 538 миллионов рублей из федерального бюджета, а в 2019 году эта сумма составит уже 848 миллионов рублей, на 300 миллионов рублей рост. Мы считаем, что это тоже деньги идут на поддержку нашего АПК, потому что это новые дома, это газ, новые дороги,
вот по этой программе. Ольга Викторовна, вы отработали очень хорошо в этом показателе за 2018 год. Я редко даю такие оценки. Еще раз хочу поздравить Андрея Васильевича Шутова. В марте 2019 года Комас Групп подписали контракт на поставку первой партии молочной продукции в Китайскую Народную Республику. И теперь каждый месяц по 500 тонн молочной продукции и 40 тонн мороженого, произведенного в Удмуртии, будут отправляться в Китай. К слову, дорогие друзья, коллеги, это первый контракт на молочную продукцию в России в Китай. Дальше про экспорт. Несырьевой энергетический экспорт Удмуртии в 2018 году составил 377 миллионов долларов США, рост 182 миллиона по сравнению с уровнем 2017 года. Сегодня 466 компаний Удмуртии экспортеры. Центр поддержки экспорта Удмуртии вошел в топ-10 лучших в стране. Удмуртия в прошлом году стала пилотным регионом по внедрению экспортного акселератора. В сентябре и декабре 2018 года Центр поддержки экспорта провел обучение предприятий. В результате 21 региональная компания вышла на экспорт. Заключено 59 экспортных контрактов на сумму 156 миллионов рублей. Это речь идет о малом бизнесе преимущественно. Всего в 2018 году поддержку получили 210 экспортно ориентированных малых и средних предпринимателей. Мы продолжаем поиск решений и инструментов для поддержки наших предпринимателей, которые имеют амбицию и планы выхода на экспорт. Так, в марте 2019 года правительство Удмуртской республики и Новгородской области подписали трехстороннее соглашение о сотрудничестве с глобальной компанией eBay, в рамках которого стартует проект по развитию экспортных продаж малого и среднего бизнеса региона экспорта. В Удмуртии в проект уже отобраны 25 компаний. В рамках проекта впервые в России будет проработана схема применения нулевой ставки НДС для розничных экспортеров. С ее помощью предприниматели смогут снизить стоимость товаров, свои накладные расходы на 20% без уменьшения прибыли. В настоящее время на территории республики зарегистрировано более 58 тысяч субъектов малого и среднего предпринимательства, в которых занято 206 тысяч человек. В структуре ВРП на долю организации МСП приходится 5-я часть. Удмуртский фонд развития предпринимательства является одним из самых крупных в России среди региональных микрофинансовых организаций. В 2018 году региональным и муниципальными фондами выдано 739 займов субъектам МСП на сумму 881 миллион 300 тысяч рублей. Гарантийным фондом содействия кредитованию малого и среднего предпринимательства предоставлено 217 поручительств в объеме 821 миллион 300 тысяч рублей, что позволило субъектам малого и среднего предпринимательства привлечь 1 миллиард 840 миллионов рублей заемных средств, большая часть из которых по льготным кредитным ставкам. Далее. Вклад промышленности в экономику Удмуртии составляет около 48%. Индекс промышленного производства за 2018 год составил 102,5%, в 2017 году 100,2%. Рост обеспечен за счет увеличения объемов предприятий, обрабатывающих производство. Объем производства предприятий оборонно-промышленного комплекса составил 132 миллиарда рублей, при этом доля гражданской продукции 18%. Это порядка 23 миллиардов 800 миллионов рублей. Через Федеральный фонд развития промышленности в 2018 году заключено договоров на сумму 500 миллионов рублей. Еще 750 миллионов рублей льготных займов планируется привлечь в 2019 году. Очень важно отметить, что все проекты, которые были запущены в 2017 и 2018 годах, успешно развиваются. В 2017 году создан региональный фонд развития промышленности. Уже в 2018 году 72 миллиона 500 тысяч рублей льготных займов промышленным предприятиям выдали. Подчеркну, что фонд развития промышленности Удмуртии входит в топ-10 лучших в стране. Активно ведется работа по повышению эффективности проблемных предприятий. Так, со второй половины 2017 года на особом контроле находилась ситуация на предприятии «Ижметмаш». Была организована работа по поиску инвесторов,
загрузки предприятия. В результате на базе площадей ликвидированного завода создано предприятие «Буммаш». В настоящее время на предприятии трудоустроено около 560 человек. Портфель заказов составляет 230 миллионов рублей. До конца 2019 года планируется увеличить штатную численность сотрудников до 800 человек и выйти на объем производства в 1 миллиард рублей. Я еще раз хочу выразить слова благодарности, в первую очередь, коллективу и профсоюзам предприятия «Ижметмаш», Рустаму Нургалевичу Минниханову, который лично участвовал в очень сложных переговорах, поскольку вы знаете, что в декабре 2017 года было выдано уведомление всем сотрудникам о сокращении. Мы совместно смогли удержать ситуацию, но это не означает, что вопрос решен и дальше безоблачное будущего предприятия. Нужно очень много работать, в том числе, Александр Александрович, и нам с вами вместе. Кроме того, в 2018 году была инициирована замена руководящего состава Камбарского машиностроительного завода. После временной приостановки деятельности, благодаря активной работе нового руководства совместно с правительством, завод возобновил работу в августе 2018 года. В настоящее время на предприятии уже работает 150 человек. Насколько это важно именно для Камбарского района, вы прекрасно понимаете, в связи с завершением большой программы по уничтожению химического оружия у нас в Кизнерском районе, в Камбарском районе остро стал вопрос о трудоустройстве высвобождаемых людей. Но считаю, что мы эту работу, в том числе с помощью предпринимателей, таких проектов проводим успешно. Очень важный раздел, очень важное направление – лесные ресурсы. В 2018 году началась активная работа по выведению из теневого оборота лесных ресурсов. Основное мероприятие – это выявление и пресечение незаконных рубок леса, что позволит существенно увеличить налоговые платежи в бюджеты всех уровней. Налоговые отчисления от всего лесного комплекса в 2018 году уже составили 1 миллиард 400 миллионов рублей. Из них в бюджет Удмуртии 669 миллионов рублей. Этот показатель по сравнению с предыдущими годами удалось удвоить. И я обращаю ваше внимание, это не только и не столько повышение, увеличение объема отчисляемых налогов предприятий, сколько такие решения, как торговля древесиной через Санкт-Петербургскую биржу и выведение из теневого оборота тех квази-псевдопредпринимателей, которые не платят никакие налоги. И вот здесь, коллеги, к вам очень большой вопрос. Способствовать выведению из теневого бизнеса частных пилорам может принятие закона об организации деятельности пунктов приема и переработки древесины, который одобрен правительством Удмуртской республики, но по каким-то причинам, непонятным для нас, 4 месяца находится на рассмотрении в Государственном совете. 4 месяца. Никаких объяснений конкретных, почему этот закон нельзя принимать, мы не услышали. Если у кого-то есть интересы в той или иной сфере, коллеги, тогда публично мотивируйте и объясняйте. При этом это очень важный для отрасли закон. Я считаю, крайне необходимо ускорить его рассмотрение для пресечения теневого оборота древесины, не дожидаясь 2020 года. Нам необходимо усилить контроль за выделяемой древесиной для так называемых собственных нужд. За целевым использованием никто не говорит, что нужно перекрыть, так сказать, возможности для собственных нужд получать лес. Порядка 280 тысяч кубометров делового леса выделяется для собственных нужд граждан, который частично реализовывается частными пилорамами. Я прошу коллег из правоохранительных органов, те эпизоды, которые сейчас есть, мы об них знаем, я не буду здесь озвучивать, внимательнейшим образом рассмотреть и довести до конца. Речь идет именно о такой ситуации, когда получил определенный объем, спилил в 6 раз больше, и где мы это видим? В тупиках, в составах, которые понятно куда отправляются. И самое главное,
Это принятие этого закона позволило бюджету Удмуртской республики в этом году получить 300 миллионов рублей минимум. Коллеги, либо дайте экономику подтвержденную от так называемого малого бизнеса, либо принимайте закон. Мы очень богатая республика и можем, ладно, потерпеть 300 миллионов не деньги. В том числе это должен был быть стать источником увеличения средств для финансирования такой статьи, которая недофинансировалась годами, как бесплатное лекарственное обеспечение. Я не хочу думать, что чьи-то личные интересы нам стоили в 300 миллионов рублей. Я прошу еще раз, Алексей Михайлович, достаточно оперативно вникнуть в суть закона, и если есть аргументированные, подтвержденные на цифрах какие-то доводы, почему его нельзя принимать, тогда представьте правительству. А не так в телефонных разговорах: зайди на чай, я тебе объясню, почему так нельзя делать. Так не пойдет. Хорошо, Александр Владимирович. Я надеюсь, что в следующей сессии мы этот вопрос публично рассмотрим и наконец-то примем решение. Хорошо, хорошо. Итоги года дорог 2018. 2018 год в Удмуртии был годом дорог. Главное достижение: мы изменили годами сложившуюся систему управления дорожным хозяйством. Выстроена пятиступенчатая система контроля качества. В ней появились новые составляющие: независимое инженерное сопровождение и общественный контроль. Еще раз хочу слова благодарности общественным организациям сказать и гражданам, которые использовали приложения в телефоне, отправляли нам конкретные ситуации, благодаря чему, я уверен, качество существенно повысилось. Нами сознательно были ужесточены требования к качеству дорожного строительства, и практика показала, что существующее техническое состояние предприятий дорожной отрасли позволяет справляться с новыми требованиями только в режиме подвига и аврала. Износ дорожной техники более 80%. На ближайшие 5 лет нами намечена опережающая инвестиционная программа по развитию дорожных предприятий республики. Например, уже закуплен и скоро будет введен в эксплуатацию современный асфальтобетонный завод. И это плановая мера. Мною принято решение напрямую подключить к системе управления дорожных предприятий республики корпорацию развития и региональный центр закупок. Качество управления – это теперь наивысший приоритет. Напомню, как и прежде, мы планируем 2 государственных актива – ДП Ижевска и Удмурт-Автодор слить в одно государственное предприятие. На достижение 2018 года проект «Год дорог» не заканчивается. По национальному проекту «Безопасные и качественные автомобильные дороги» в 2019 году будет отремонтировано 79 объектов общей протяженностью 134,5 километра. В том числе в перечень вошли малые города Можга, Сарапул, Воткинск, Камбарка, вошел Завьяловский район. Помимо этого, мы начинаем постепенно выполнять свои обязательства, которые годами давали перед многодетными семьями, которые получали участок. Так, на 2019 год выделены средства на строительство, по сути, дорог в микрорайоне Люли Ижевска. Для ремонта дорог регионального значения выбрано 23 объекта протяженностью более 90 километров. Финансирование мероприятий проекта составит 1 миллиард 704 миллиона рублей, в том числе средства федерального бюджета 964 миллиона 600 тысяч рублей. Общий размер республиканского дорожного фонда в 2019 году 7 миллиардов 900 миллионов рублей. При выборе объектов большое внимание уделяем, безусловно, запросам жителей. Так, например, в 2019 году будет выполнена реконструкция улицы Берша в городе Ижевска. Улица Берша в течение 2 лет, 2017-2018 года, лидирует в рейтинге по результатам народного голосования за объекты ремонта. Дорога ведет к району, в котором проживает более 20 тысяч человек. Следующий пример – это реконструкция дороги Сарапул-Воткинск на участке Ольхово-Перевозная. Дорога соединяет 2 города Удмуртии, позволяя переехать из Сарапула в Воткинск, не делая круг в 11 километров. Это дорога так называемой истории. Жители и автомобилисты давно просят реконструировать этот участок. В 2019 году будет отремонтирован участок в 3,2 километра и остальные 3,7 километра в 2020 году. Кроме того, в 2019 году будут отремонтированы 7 дорог из рейтинга ТОП-10 убитых дорог, из рейтинга Общероссийского народного
фронта. Инфраструктура не заканчивается дорогами, особое внимание мы уделяем социальной инфраструктуре. Давайте поговорим об этом. В 2018 году построены 2 школы в селе Алнаш и в селе Совхозное Завьяловского района. Уже открылись 2 детских сада по 220 мест по улице Баранова в Ленинском районе, по улице Берша в Ижевске. У нас с 2018 года действует 2-годичная программа по строительству 27 детских садов с ясельными группами. 2130 детей до 3 лет пойдут в новые детские сады в этом году. Отдельно отмечу, что в планах на 2020 и 2021 года построить еще 24 детских сада с ясельными группами на 2190 мест. 3 новые школы построим в этом году по национальному проекту образования. Напомню, это школа по улице Ливаневского в городе Ижевске на 825 мест, это в поселке Кез на 500 мест и в селе Постол Завьяловского района на 160 мест. Помимо этого, по национальному проекту «Жилье и городская среда» уже начато строительство школы по улице архитектора Берша в Устиновском районе Ижевска на 1224 места и детского сада в жилом районе сельхозвыставка на 116 мест, которые будут сданы в 2020 году. Хочу также подчеркнуть, что в своем ежегодном послании Федеральному собранию президент России поручил с 2020 года запустить программу «Земский учитель», согласно которой будет выплачиваться единовременная компенсация в размере 1 миллиона рублей учителям, прибывшим или переехавшим на работу в сельскую местность. Сейчас мы в деталях изучаем проблему нехватки педагогов начальной школы и учителей-предметников в сельских школах республики, чтобы, используя возможности программы, в дальнейшем максимально закрыть существующие вакансии. При этом надо не забывать, что у нас большое количество вакансий в Ижевске и в других городах. И заканчивая тему строительства школ, коллеги, вы знаете, что у нас есть потребность в большом количестве школ. Я дал поручение правительству Удмуртской республики, чтобы в этом году выделить дополнительные средства на разработку проектно-сметной документации. Первоочередные школы уже очевидны для нас, их много. Это несколько объектов в Ижевске, это школа в селе Завьялово, Воткинск и Сарапул нуждаются в школах. Предстоит очень большая работа, в том числе с депутатами Государственной Думы Российской Федерации. Мы сейчас ждем доп. Финансирования по этой программе. В общем, предстоит очень большая работа. Несколько слов про здравоохранение. Особое внимание в 2018 году было уделено повышению доступности и качества медицинской помощи сельскому населению. Построено 19 фельдшерско-акушерских пунктов, введено в эксплуатацию 16 из них. До конца апреля будет сдано еще 3 ФАПа в Сарапульском, Воткинском и Увинском районах. В 2018 году продолжилось обновление парка автомобильной скорой медицинской помощи. В медицинские учреждения республики поступило 16 автомобилей, закупленных за счет средств федерального бюджета. Всего с 2017 года автомобильный парк обновился на 76 автомобилей. Продолжаем успешные проекты и акции «Онкодесант» и «Кардиодесант» в районах республики. Несомненно, в приоритете остается повышение кадрового потенциала отрасли. По программе «Земский доктор» в прошлом году компенсационные выплаты получили 40 врачей и 12 фельдшеров. Хочу отметить, что в своем ежегодном послании Федеральному собранию президент России поручил к декабрю 2019 года снять установленное законодательством возрастное ограничение по программе «Земский доктор» и «Земский фельдшер». Таким образом, единовременную компенсационную выплату медицинским работникам, врачам и фельдшерам, прибывшим на работу в села и поселки, будут выплачивать и после достижения ими 50 лет. Также в 2018 году Удмуртия в числе 33 регионов Российской Федерации участвовала в реализации приоритетного проекта «Бережливая поликлиника». В проекте участвовали 68 поликлиник. В своем ежегодном послании Владимир Владимирович Путин поручил к 2021 году полностью перевести на новые стандарты все детские поликлиники. Не могу не сказать о том, что 2019 год объявлен в республике годом здоровья. Подробно говорил о планах в декабре прошлого года. Ключевые мероприятия вы видите на слайдах. Работы очень много и много выделено средств в этом направлении. По национальному проекту здравоохранения в течение ближайших 3 лет
планируется привлечь 2 миллиарда 978 миллионов рублей средств федерального бюджета, в том числе в 2019 году 784 миллиона 700 тысяч рублей. Из средств бюджета Удмуртской республики в течение 3 лет планируется направить 1 миллиард 290 миллионов рублей. Также в текущем году начнется строительство лечебного корпуса с поликлиникой и республиканской клинической туберкулезной больницей за счет средств федерального бюджета. При этом я обращаю ваше внимание, уважаемые коллеги, и внимание Министерства здравоохранения, что нам нужно больше интегрироваться и разрабатывать и внедрять проектов с участием частной медицины. Опыт амбулатории, которую мы открыли в начале 2018 года в Болезино, показывает, что этот опыт очень успешный, поэтому мы видим здесь большие перспективы и в первую очередь с точки зрения привлечения частных денег в медицинскую отрасль. Напоминаю, что любой гражданин может в частной клинике обслуживаться как платно, так и по ОМС. Для примера, почти 8 тысяч предписано в амбулаторию в Болезино, Доктор Плюс. За год 26 тысяч посещений, из них 24 тысячи по ОМС, 2 тысячи платных. Ни одного нарекания по качеству обслуживания. Это важно, и нам надо это учесть. У нас остро стоит проблема по медучреждениям в городе Ижевска. Очевидно, что вторая республиканская больница с поликлиникой, они не соответствуют современным требованиям. А поликлиника с проектной мощностью на 20-25 тысяч приписанных уже обслуживает 55 тысяч человек. Давайте проработаем до конца этого года возможность строительства нового объекта на этом же месте. Несколько слов о спорте. В настоящее время на территории Удмуртии обеспеченность населения спортивными объектами составляет 58,1%, более 3580 спортивных сооружений. В 2018 году создано немало объектов спортивной инфраструктуры, в том числе за счет внебюджетных источников. Вы их можете видеть на слайде. Я приглашаю бизнес для более активного участия в совместных проектах по строительству и созданию спортивной инфраструктуры. Мы готовы рассматривать специальные финансовые, фискальные модели с учетом наших возможностей, те, которые нам предоставляет законодательство. Количество граждан, систематически занимающихся физической культурой и спортом, составляет 37,1% в рамках стартующего в 2019 году регионального проекта «Спорт. Норма жизни». Это значение к 2024 году должно вырасти до 55%. Вы понимаете, что здесь огромную работу предстоит провести. Те проекты, которые мне, в частности, предложила партия «Единая Россия», они интересны, что самое важное, не требуют, как это у нас принято, огромного финансирования. Скорее, здесь больше речь идет об личном участии и о систематизации и структурировании более четком тех мер, которые мы сейчас имеем и направляем на эту отрасль. В 2019 году планируются масштабные объекты строительства спортивных объектов, которые вы видите на слайде. У нас есть возможность, я надеюсь, я уверен, что у нас так получится, что мы в 2020 году будем подводить итоги многострадального строительства нашего бассейна, реконструкция Ледовый дворец арены Ижсталь. И как мы и планировали, что в 2020 году, чтобы во всех наших городах были современные ледовые дворцы с зрительскими трибунами. Значимым событием, я хочу напомнить, 2019 года станет проведение с 1 по 3 ноября в городе Ижевске чемпионата Европы по дзюдо среди юниоров и юниорок до 23 лет. В декабре 2019 года планируется проведение юбилейной 50-й гонки всероссийских соревнований по биатлону «Ижевская винтовка». В 2018 году мы продолжили работу по привлечению федеральных средств на строительство социальных объектов не только через федеральные целевые программы. Так, более 300 миллионов рублей получено в 2018 году из резервного фонда президента России на строительство физико-математического лицея в Глазове и поликлиники в Ленинском районе города Ижевска. Объекты уже построены. Кроме того, нам удалось включить федеральную адресную инвестиционную программу на 2019-2021 года, реконструкцию
Национальной библиотеки Удмуртской Республики работы начнутся уже в этом году. Социальная поддержка населения. В республике своевременно и в полном объеме производятся выплаты более чем 40 видов пособий, компенсаций и других мер социальной поддержки. Общая сумма на эти цели составила в 2018 году 6 миллиардов рублей. Всего в Удмуртской Республике по состоянию на 1 января 2019 года 393 600 граждан являются получателями пособий, мер социальной поддержки и других выплат. В своем ежегодном послании Федеральному собранию президент России Владимир Владимирович Путин поручил правительству России расширить перечень льгот для семей с детьми. Так предусмотрены выплаты многодетным семьям, взявшим ипотеку, выплаты из федерального бюджета в размере 450 тысяч рублей на погашение кредита в случае рождения третьего и последующих детей после 1 января 2019 года. Помимо этого, на федеральном уровне предусмотрено субсидирование процентной ставки до уровня 6% годовых по ипотечным жилищным кредитам, предоставленным семьям с 2 и более детьми на весь срок действия таких кредитов. Предусмотрены и налоговые льготы. Освобождение от налога на имущество по 5 квадратных метров квартиры на каждого ребенка и по 7 квадратных метров дома на каждого ребенка для семей с 3 и более детьми. Освобождение от земельного налога 6 соток земельного участка для семей с 3 и более детьми. В Удмуртии для многодетных семей также действует ряд льгот. Все перечислять не буду, они на слайде, но по-прежнему у нас не решен вопрос о предоставлении земельных участков. Вы знаете, что мы приостановили эту работу, и вы знаете почему. Мы раздавали участков без инфраструктуры и коммуникации на миллиарды рублей. Только по одному микрорайону Люли, где раздали 500 участков, около 1,5 миллиарда рублей нужно, чтобы построить дорогу, провести газ и сделать нормальные условия жизни именно для многодетной семьи. Нам нужно определиться, для чего мы это делаем, и всегда ли надо предоставлять земельный участок. А если мы и предоставляем, то точно с коммуникациями. Ну как мы себе представляем, что многодетная малоимущая семья, а это по прожиточному минимуму, меньше, чем прожиточный минимум на человека, будет оплачивать за счет только электричества все, так сказать, потребности и услуги. Но это же нереально. То есть мы изначально и себя заводим в тупик, и обманываем людей. В этом вопросе, а в том числе в ситуации с раздачей участков и строительства в Завьяловском районе, просто сейчас коллапс. Когда нарезали и раздавали, или строили недорогое жилье, обещая через год-два коммуникации, о чем думали? Мы знаем о чем. По каждому поселку будет отдельное разбирательство. Отдельно хочу сказать о бесплатном обеспечении граждан лекарственными средствами. Годами эта статья расходов недофинансировалась, причем в очень большом объеме. Предусмотренных на 2019 год в бюджете средств недостаточно для обеспечения онкологических больных, больных диабетом. Я поручаю правительству Удмуртской Республики выделить дополнительно 318 миллионов рублей на эти цели уже в этом году. А в бюджете следующего года предусмотреть, внимательно еще раз рассчитать и предусмотреть полный объем финансирования этой статьи. Уважаемые коллеги, я буду завершать свое выступление. 4 апреля 2019 года, ровно 2 года, как я работаю в республике, буквально с первых дней мы с командой и с вами, с многими из вас, занялись необходимым таким делом инвентаризации хозяйства Удмуртской Республики. Сейчас все это мы сверяли с действующей концепцией программы социально-экономического развития. Уже очевидно было в середине 2017 года, что утвержденная программа никак не коррелируется с планами по экономике. Вся экономика основывалась, по большому счету, на нефтяных компаниях и на нашем военно-промышленном комплексе, и, безусловно, на
в сельском хозяйстве, но вы знаете, что эта отрасль нам больших налоговых поступлений не дает. Поэтому мы готовы до конца 2019 года актуализировать программу социально-экономического развития республики в период до 2027 года. Это важная, сложная работа и это очень важный документ. Но должны мы его сделать не для того, чтобы поставить галочку, что это есть. Этот документ должен быть дорожной картой, инструкцией к применению, а соответственно предстоит очень большая работа по выверке огромного объема данных, чтобы у нас не получилось, что мы сотни, десятки миллионов рублей тратим на инфраструктуру, где никто уже не живет. При этом, безусловно, в приоритете человека, качество жизни каждого гражданина Удмуртской республики. Поручение соответствующее я уже дал. На ближайшем форуме в Санкт-Петербурге мы представим очень серьезный документ, разработанный одной из ведущих международных консалтинговых компаний и Внешэкономбанка. Пока все детали говорить не буду. Это будет такая завершающая элемент большой работы, которую мы начали с 1 августа 2017 года. Аудит инвестиционных возможностей. Будет он сделан в разрезе каждого района. Я хочу поблагодарить команды глав, которые по кластерам сейчас проводят эту работу. Она ляжет, безусловно, в этот результат, лягут в этот документ. И в конце декабря мы должны представить реальный план социально-экономического развития до 2027 года. Уважаемые коллеги, прошедший год был, я считаю, продуктивным, принес немало результатов, значение которых мы уже оцениваем и сейчас, что очень важно, сделали такой задел на будущее. Но тем не менее, это не означает, что текущий год даст шанс на передышку. Ровно наоборот, мы начали реализацию национальных проектов. Я уверен, что вы чувствуете и понимаете всю сложность при достижении тех показателей, которые, я считаю, что справедливо определил для нас президент страны Владимир Владимирович Путин. Я убежден, те федеральные инициативы, которые сейчас уже выражаются в национальных и федеральных проектах, открывают перед республикой большие возможности, и наша задача максимально полно ими воспользоваться. Хочу поблагодарить вас за работу в 2018 году. 2019 год мы также начали с вами очень продуктивно с точки зрения обсуждений и консультаций по самым разным вопросам. Предлагаю в таком же ключе, не снижая темпа, продолжать работать и дальше. Спасибо. Готов ответить на вопросы. Спасибо, уважаемый Александр Владимирович. В соответствии с регламентом Государственного совета Удмуртской республики руководители депутатских фракций вправе высказать свое мнение о деятельности правительства Удмуртской республики в выступлениях продолжительностью, уважаемые коллеги, не более 5 минут. Слово предоставляется руководителю депутатской фракции КПРФ в Государственном совете Удмуртской республики Алексею Александровичу Конарюкову. Прошу вас. Добрый день, уважаемый Александр Владимирович, уважаемый Алексей Михайлович, коллеги, приглашенные. Отрадно, что мы сегодня выслушали такое выступление в такой день. Сегодня день рождения Владимира Владимировича Ленина. Это так, от темы. Говоря об итогах работы правительства республики в 2018 году, хочу отметить ряд ключевых моментов. На наш взгляд, несомненно, положительный результат принесла оптимизация чиновничьего аппарата. Фракция КПРФ поддерживает этот процесс. В прошлом году различных учреждений республиканского и муниципального уровней стало на 64 меньше.
а количество государственных гражданских служащих сократилось более чем на 160 человек. При этом каждый четвертый уволенный чиновник работал в статусе заместителя министра или заместителя руководителя ведомства. Полученную годовую экономию почти в 680 миллионов рублей считаем солидной, но недостаточной. Уверены, резервы для дальнейшей оптимизации госаппарата имеются. Хорошее достижение в дорожном строительстве. Отремонтировано 120 километров дорог. При этом за счет экономии на торгах по Ижевску на сэкономленные деньги удалось отремонтировать еще и 8 дорог в Камбарке. Отдельная тема – это эффективность закупок. Фракция КПРФ считает, что создание регионального центра закупок Удмуртской республики себя оправдало, и за счет централизации удалось получить существенную экономию. Фракция КПРФ поддерживает стремление правительства республики к сокращению госдолга. Мы также отмечаем, что доходы бюджета растут, но хотим акцентировать ваше внимание при стремлении к более быстрому сокращению госдолга. Социальные сферы страдать не должны. Также считаем, что одной из приоритетных задач правительства Удмуртской республики должно стать задача по повышению уровня жизни населения. При принятии бюджета республики на 2019 год фракция КПРФ не голосовала «за». Мы воздержались. Воздержались по той причине, что считаем недостаточными средства, выделяемые на здравоохранение. И прежде всего предлагали увеличить финансирование на льготное лекарственное обеспечение. На сегодня это была одна из самых больных проблем. Отрадно слышать, что сегодня вы дали распоряжение по решению данного вопроса. Безусловно, перед правительством Удмуртской республики стоит много задач. Депутаты фракции КПРФ готовы совместно с вами принимать активное участие для решения проблем и задач, которые копились годами. Хочу поблагодарить правительство республики за тесное взаимодействие с фракцией КПРФ. Наше приглашение не игнорируется. Мы обсуждаем актуальные вопросы с вице-премьерами, с министрами. Неоднократно в заседаниях фракции участвовал председатель правительства Ярослав Владимирович Семенов. Надеемся на такое же тесное взаимодействие. Спасибо. Спасибо, Алексей Александрович. Слово предоставляется руководителю депутатской фракции «Справедливая Россия» в Государственном совете Удмуртской республики Фариту Анасовичу Юнусову. Уважаемые коллеги, мы заслушали сегодня весьма содержательный доклад нашего главы республики. Хочу отметить, что та энергия, решимость и стремление сделать республику передовой в Приволжском федеральном округе, конечно, заслуживает большого уважения. И хотелось бы отметить, говоря о социально-экономическом развитии региона, что с позитивной точки зрения, безусловно, надо отметить, что выполняется полностью финансовое обязательство перед Минфином России, снижается госдолг, а также снижаются средства, которые необходимо выделять на его обслуживание. Также мы отмечаем беспрецедентное активное привлечение федеральных средств и выполнение практически всех нацпроектов, что очень важно для республики. И, как мы уже слышали и знаем, что в республике появились точки роста экономики. Я, например, не знаю, судя по данным других регионов, есть ли такой губернатор в России, который достаточно самокритично высказывается по отношению тех ошибок и проблем, которые недоработаны у нас в республике. Это очень смелый подход, и я считаю, что это заслуживает тоже уважения и вселяет, кстати, надежду и перспективы развития. В социальной сфере хотел бы отметить, что действительно улучшается инфраструктура объектов социальной сферы, привлекаются значительные средства из федерального и регионального бюджетов. Вот возникает вопрос, а что же нам мешает
развитию того же здравоохранения, социальной защиты. А мешает нам несколько проблем, которые характерны и для других регионов. До сих пор нет федеральной концепции развития здравоохранения. Соответственно, нет у нас и в республике этой концепции. Продолжают паразитировать страховые медицинские компании, которые съедают до 20% всех средств, которые необходимы в нашей медицине. Также до сих пор существует недостаточный и неполный тариф, что не позволяет покрывать текущие расходы. И об этом, кстати, мы говорили в Совете законодателей, которое было здесь у нас в Госсовете проведено. Разобщены в своей деятельности социальные фонды федеральные. Это фонд обязательного медицинского страхования и фонд социального страхования. Отсутствует единая система медико-социальной реабилитации больных инвалидов. Все эти вопросы наша партия ставит и уже поставила на федеральном уровне для их разрешения и, соответственно, для того, чтобы каждый регион и наша республика развивалась в этом направлении более эффективно. И эти вопросы и проблемы, они, конечно же, не позволяют способствовать улучшению качества жизни населения в республике. И, естественно, это качество жизни не может расти так, как это должно происходить на самом деле. Я надеюсь, что те посылы и те заверения, которые глава республики высказал с точки зрения неудовлетворительности роста экономики, я считаю, что перспективы есть. Я считаю, что рост экономики должен в будущем позволить все же и снижать уровень бедности в Удмуртской республике. Я обращаюсь к правительству подумать о системном подходе и наметить определенные планы, программу по системной работе в сфере снижения бедности в Удмуртской республике. Партия «Справедливая Россия» предлагает объединить все здоровые силы и под руководством главы республики активизировать работу по социально-экономическому развитию Удмуртии. Спасибо. Спасибо, Фарид Анатольевич. Слово предоставляется руководителю депутатской фракции «Единая Россия» в Государственном Совете Удмуртской Республики Анатолию Федоровичу Наумову. Уважаемый Александр Владимирович, Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, друзья, позвольте также мне представить вашему вниманию некоторые комментарии в рамках сегодняшнего главного доклада. Говоря об итогах 2018 года, мы все отчетливо видим, что исполнительным органом власти, правительством республики, проводится серьезная, кропотливая работа. Особое внимание уделено задачам, которые поставлены в послании президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина по национальным проектам, вопросам нашего внутреннего социального и экономического развития. Очень активно республика включилась в реализацию национальных проектов, среди которых наиболее важными являются здравоохранение, демография, образование, дорожное строительство. То, что Удмуртия участвует и получила одобрение Москвы в 52 федеральных проектах, говорит о системном подходе. Это не случайное стечение обстоятельств, это результат настоящей аналитической работы большого состава специалистов. Факт увеличения доходной части бюджета 2018 года, мы уже слышали с вами, коллеги, более чем около 7 миллиардов рублей по сравнению с 2017, станет базой, основой роста инвестиционной составляющей в экономику региона и, в свою очередь, будет являться убедительным залогом дальнейшего последовательного развития. Следует с удовлетворением утверждать, что эта классическая схема расчета реализована и в условиях нашего региона. Уважаемые коллеги, как руководитель промышленного предприятия оборонного комплекса присоединяюсь к положительной оценке действий правительства по активной поддержке реального сектора экономики.
Отрадно, что сегодня работа строится в едином ключе руководства республики с руководителями отраслевых структурных подразделений, независимо от их категории, будь то предприятия оборонки или переработчики сырья. Мгновенная реакция руководства республики на обращение предприятия поддержки, письменное ли это заявление высшей федеральной инстанции или просьба оказать авторитетную поддержку на крупной выставке, с лету получают отклик. И самое главное, вопрос сопровождается в формате дальнейших совместных действий, а это вселяет большую уверенность при реализации самых амбициозных идей. Очень яркий пример тому – создание ТАСЭРов на территории городов Сарапул и Глазов. А это и есть результат колоссального труда на уровне правительства Российской Федерации. Уважаемый Александр Владимирович, позвольте передать слова благодарности за вашу инициативу по поддержке педагогов. Принимая бюджет 2019 года, по вашему предложению были запланированы дополнительные средства на единовременные выплаты молодым учителям. Благодаря этому с текущего года поддержку, которую раньше получали только сельские педагоги, начнут получать и городские. Это 40 тысяч рублей за первый год работы, 60 за второй и 80 за третий год работы. Сегодня на сессии планируется принять изменения в закон о полномочиях в сфере образования, чтобы реализовать эту важную инициативу. Фракция «Единая Россия» всецело поддерживает это решение. Вместе с тем, есть актуальные вопросы, для решения которых также требуется именно ваша поддержка. В адрес депутатов Государственного Совета поступают обращения граждан с требованием ужесточить антиалкогольное законодательство. Горожане, прежде всего, просят упорядочить условия работы объектов торговли, где безо всяких ограничений реализуется алкогольная продукция в любых количествах и в круглосуточном режиме. Такие торговые объекты открываются под видом предприятий общественного питания. И чаще всего они расположены в жилых домах и рядом с ними. Это доставляет существенные неудобства жителям, которые вынуждены терпеть под окнами шумные компании. Кроме того, значительная часть правонарушений в республике совершается лицами после посещения подобных питейных заведений. Фракция «Единая Россия» подготовила проект федерального закона о внесении изменений в закон Российской Федерации о государственном регулировании производства и оборота алкогольной и спиртосодержащей продукции и об ограничении потребления алкогольной продукции. Законодательная инициатива будет рассмотрена сегодня на сессии. Этой нормой предлагается дать право регионам устанавливать дополнительные ограничения и условия розничной продажи алкогольной продукции при оказании услуг общественного питания. Это позволит обеспечить правопорядок и будет способствовать соблюдению прав наших граждан. Все вышесказанное является примером реализации действенных мер по развитию взаимной поддержки и понимания. В заключение отмечу, что сегодня между правительством и Государственным Советом налажен открытый и конструктивный диалог, который позволяет оперативно принимать все необходимые решения. Уверены, что такой подход позволит добиться самых весомых результатов в развитии нашей родной республики. Спасибо за внимание. Спасибо, Анатолий Федорович. Уважаемые коллеги, мы с вами заслушали выступление руководителя депутатских фракций. Заключительное слово предоставляется Александру Владимировичу Бричалову, главе Удмуртской республики. Пожалуйста, Александр Владимирович. Спасибо, уважаемые коллеги. Что-то ЛДПР не выступили. Так, день рождения Ильича бойкотируете? Или как? Да, по поводу дня рождения. Я в воскресенье вчера был на одном из ведущих предприятий Удмуртской республики. Так оно называется, «Путь Ильича». Пытался пошутить, что дело его живет, но он там мало, конечно, к этому
как-то приложил усилия, но действительно. Но о чем, собственно? Все то, что мы с вами делаем, нам нужно не забывать, что мы делаем для людей. Вот у меня друг хороший есть, Геннадий Ашпалатов его зовут. Вот мы с ним вчера на тракторе рассеивали, значит, удобрения, готовили, значит, почву. Очень много он мне хорошего рассказал. Вот это действительно такая настоящая качественная обратная связь о том, как дела обстоят в республике, что действительно нужно человеку, который создает добавленную стоимость, живет в деревне, в селе, в городе. Я почему на это внимание обращаю? Потому что если бы мы с вами, я уверен, ходили бы в поликлинику второй республиканской больницы, то, наверное, давно пришли бы к решению о том, что нужно что-то менять. Я прокомментирую очень коротко выступление. Спасибо. Я ожидаю больше комментариев, в том числе такой разумной, конструктивной критики, потому что только это заставляет и видеть ситуацию по-другому, и двигаться вперед. Значит, Алексей Александрович Конорюков. Ну, вот тут о том, что вы говорили, меня главное, льготное, значит, лекарственное обеспечение, бесплатные лекарства. Коллеги, мы посчитали, еще раз нужно все будет пересчитывать, выстраивать маршрутизацию и так далее. Но больше 2 миллиардов нам не хватает денег. 2 миллиардов. Мы вот какую-то такую сами себе определили минимальную планку поставили, но надо просто представить, о чем идет речь-то. Человек, который перенес инфаркт, если он в течение года не будет обеспечен лекарствами, кровь разжижающими, такая терапия, огромный процент рецидива либо летального исхода. Мы понимаем, что не у каждого есть возможность купить вообще, в принципе, лекарственное средство, хотя многие, имея, значит, такое, покупают более дорогие препараты. Больные с сахарным диабетом. Это тоже же вопрос жизни и смерти. Как мы его решали? Мы решали путем госпитализации человека, там его, соответственно, пролечивали, но мы уже не справляемся с этой задачей. Я уже не говорю о, значит, лекарственном обеспечении детей, особенно это остро чувствуется в многодетных семьях с небольшим доходом. Поэтому в еженедельном формате, Игорь Георгиевич, Анатолий Иванович, в еженедельном формате мы отслеживаем состояние в бюджете, все высвобождающиеся средства мы направляем в первую очередь на вот эту статью расходов. Ну а вам, коллеги, чем быстрее примем закон по лесу, тем быстрее деньги поступят в бюджет. В следующий год мы должны закрыть эту проблему, как бы нам сложно там не было. Фарид Анасович, вы традиционно говорите много про здравоохранение, но действительно не все от нас зависит, мы поддерживаем. Есть вещи просто очевидные, в том числе работа, не в принципе наличие страховых организаций в системе, а их работа, но это действительно вопросы федерального значения. Мы со своей стороны уже не раз обращали на это внимание. Я считаю, что Государственный совет Удмуртской республики должен более жестко и так системно так напоминать Федеральному собранию и правительству Российской Федерации, потому что вы снимаете как раз-таки обратную связь земли от людей. Единственное, что по поводу бедности. Тема очень такая острая, и я вижу различные исследования, экспертные какие-то заключения, мнения. Мы уходим в такое, что, послушайте, у нас скоро мы дойдем до того, что 99,9 будут бедные. Понимаете? А между тем, кто знает, как вот ведется статистика? А давайте обратим внимание. Я вам скажу. Звонок в дверь. Здравствуйте. Как вообще себя чувствуете? Нормально, да? Считаете, вам на это хватает? На это хватает. Я бедный. Я не утрирую. Это Росстат. Вопрос губернатора подняли на федеральном уровне.
Это не для того, чтобы там снизить процент, нет. Нам нужно понимать, как мы считаем бедность. Но при этом нам нужно знать, я вот здесь пометил себе отдельно, что не в среднем зарплата по отрасли, не в среднем и не в процентах, а сколько в каждой школе отдельно взятой, в детском саду у нас получает каждый сотрудник. Я сейчас в своих поездках захожу, когда в школы, в больницы, я спрашиваю, сколько у нас получают зарплаты. Водитель скорой помощи у нас есть 15 тысяч. Но при этом, вот поселок Совхозный, фельдшер, я под камерой задал вопрос. Был уверен, что услышу цифру меньше 20. 40 тысяч, да, она совмещает в фельдшерском и акушерском пункте и в школе. Мы должны знать каждую зарплату человека и понимать, где нам, куда в первоочередном порядке нужно направить усилия, в том числе и финансовые. Но про бедность, это же начинается, мы не понимаем, как это считается, но это начинается тема просто, значит, муссироваться уже в таких цифрах и в таких каких-то пропорциях. А мы сами не понимаем, как ведется эта статистика. Нам нужно внимательно на это посмотреть, коллеги, и с вами разобрать этот вопрос, определить, какова действительно ситуация. Но я вам еще один момент скажу. Я взял за практику, вот просто каждое утро стараюсь, я выхожу, иду, значит, там рано на прогулку, особенно когда снег был. Картина. Все увидели в социальных сетях моих. Значит, я убираю снег у себя за, так сказать, резиденцией, а закончил, 40 минут где-то убирали, приходим, значит, к центральному входу. 4 человека убирают. 3 сидят, курят, 1 лопатой машет. Мы сейчас посчитали вот с Олегом Николаевичем. Я говорю, слушайте, а зачем нам такая армия, где половина курит? Давайте повысим там зарплату, но чтобы люди работали. Это тоже проблема есть. Мы буквально вот на днях в одной из нас госкомпаний, значит, пьяный водитель у нас там начудил, угробил одну машину. Понимаете? Вакансии есть. Вопрос сложный, его надо очень внимательно посмотреть. То, что у нас по многим важным специальностям, профессиям люди получают мало, это действительно большая проблема. Нам надо понимать, как ее решать. Но мы не должны уходить в постоянную, уговаривать себя о том, что у нас бедность увеличивается, и задать вопрос, как это посчитали и как это все выглядит, мы не можем. Недопустимо, чтобы фельдшер скорой помощи получал там, деньги меньше 22-23 тысяч рублей. Недопустимо, чтобы водитель скорой помощи получал 14-16 тысяч рублей. Недопустимо. Это очевидно. Учителя, вот эти все переброски денег из одного в другое, оклад повысили 11 200, а стимулирующие снизили. Зачем мы это сделали? А денег остается столько же. По сравнению, вот они сейчас начинают получать зарплаты по сравнению с 2017 годом. Точечно, по каждой отдельной категории. И еще раз призываю, не в среднем там по экономике или по отрасли. Один получает 45, другой получает там 12 или 14. А ответственность у них порой такая же. Здесь полностью согласен, готов поддержать. Так, и Анатолий Федорович, значит, совсем поддерживаю, что вы делаете, согласны. Вот по поводу наливаек, это, конечно, бич. Я вечерние такие ночные вылазки делаю. Это то, что происходит, это, конечно... А сейчас тепло. Мы совместно с коллегами из правоохранительных органов ведем эту работу, но нужно, конечно, законодательно, категорически законодательно менять отношение к продаже, реализации, соответственно, спиртных напитков. Я был свидетелем буквой «Г», 5 подъездов, 5 наливаек, 24/7. И они растут, как грибы. И количество обращений граждан, которые, значит, не просто дискомфорт, это уже и безопасность. От рейдов до системной работы с правоохранительными органами, с прокуратурой Удмуртской Республики. Мы будем бороться. И ваш проект, я знаю, что вы ведете по борьбе с ними. Мы однозначно поддержим, в том числе и
финансовыми средствами. Коллеги, наверное, я уже все сказал, и даже больше, чем все. Я еще один момент хочу на момент обратить внимание. Мы говорим, конечно, о каких-то системных решениях и проектах, о национальных проектах. Давайте не забывать о том, что в наших с вами силах, первое, решать проблему гражданина здесь, сегодня и сейчас. При этом зачастую не нужны никакие дополнительные средства, нужно внимание. И второе, вот позавчера с Олегом Николаевичем поехали в городе Ижевске, есть такой легендарный объект школа юных летчиков. Мне писал директор, мне писали депутаты Государственной Думы, обратите внимание. Но ни разу я не слышал ни на городской думе Ижевска, ни в Государственном совете. А давайте что-то сделаем с этим. У нее огромная история. 1937 года постройки был госпиталь там. С 1965 года это школа юных летчиков. Я пост разместил в социальных сетях, у меня больше 200 комментариев, абсолютно позитивных. Как огромное количество людей прошло через эту школу. Это серьезнейший вопрос на тему воспитания молодежи. Кто в Ижевске проживает, были в ней последний год-два? У нас обязательно надо дождаться госфинансирования, чтобы ее сделать. Меня это удивляет. Вот. Алексей Малюк звонит, есть такая идея у вас, готов помочь, готов поддержать. Слушайте, бизнес, в конце концов, тот же самый краудфандинг. Больше особого такого движения от предпринимателя я не вижу. Но это же история, это же очень важно. Я даже не ожидал, что будет такой резонанс. Оказывается, сейчас на этом объекте, обучение проходит больше 800 ребят. Тысячи прошли десятки тысяч в предыдущие годы. Материальная база устарела, фасад, я уже просто не буду говорить. Легендарная вышка парашютная, оказывается, она была одна из немногих в стране, не работает. Надо было, чтобы глава съездил и принял решение. Наверное, есть какие-то вещи, которые за рамками бюджетов и всего остального. Они как-то здесь. Давайте больше обращать внимание на... Это для кого? Не мы с вами, конечно, с парашютной вышки. Но с нее с нее прыгает такой Геннадий Ашпалатов, который потом вырастает в большого мастера и делает для нас продукты. Выращивает зерно, делает молоко. Давайте больше ногами по земле и проекты реализовывать, которые точно можем своими силами, без каких-то дополнительных статей расходов и поддержек. Еще раз спасибо за работу. Спасибо, Александр Владимирович. Уважаемые коллеги, в соответствии с регламентом Государственного совета Удмуртской Республики по итогам рассмотрения ежегодного отчета о результатах деятельности правительства Удмуртской Республики Государственный совет принимает постановление. Ставлю на голосование постановление Государственного совета Удмуртской Республики об отчете о результатах деятельности правительства Удмуртской Республики за 2018 год. Кто за принятие постановления, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержался 1. Решение принято. Спасибо, Александр Владимирович. Еще раз, уважаемые коллеги, объявляется перерыв на 15 минут. Варламов. Владимир Сергеевич. Владимир Сергеевич.
Кандидаты и приглашенные, просим вас занять рабочие места. Начинается заседание Государственного совета. Гажама депутат Йосно Этем Кунос. Куричком ужанин то сады Пукшины. Кун кенешлен сессии Скутске.
типа, то, что у нас будет.
Искали, куда закон ушел. Так, коллеги, продолжим работать. 24 марта состоялись дополнительные выборы депутатов Государственного совета Удмуртской республики 6-го созыва по нефтяному одномандатному избирательному округу номер 10. Уважаемые коллеги, разрешите от вашего имени поздравить Красноперова Николая Михайловича с избранием депутатом Государственного совета Удмуртской республики и вручить ему наш очень хороший, красивый депутатский знак. Коллеги, можно я торжественно вручу? О проекте постановления Государственного совета Удмуртской республики о досрочном прекращении полномочий депутата Государственного совета Удмуртской республики 6-го созыва Панова Сергея Валентиновича. Слово для доклада предоставляется председатель постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской республики по общественной безопасности, регламенту и организации работы Госсовета Елене Анатольевне Дербиловой. Уважаемый Алексей Михайлович, Владимир Петрович, Надежда Александровна, уважаемые коллеги, члены правительства, приглашенные. В Государственный совет Удмуртской республики поступило заявление Панова Сергея Валентиновича о досрочном прекращении полномочий депутата Государственного совета Удмуртской республики в связи с назначением его главным федеральным инспектором по Удмуртской республике. В связи с этим и с пунктом 2 части 1 статьи 4 Закона Удмуртской республики о статусе депутата Государственного совета Удмуртской республики предлагается досрочно прекратить полномочия депутата Государственного совета Панова Сергея Валентиновича с 12 апреля. Просьба поддержать постановление. Спасибо. Есть вопрос, коллеги? Ставлю на голосование постановление Государственного совета Удмуртской республики о досрочном прекращении полномочий депутата Государственного совета Удмуртской республики 6-го созыва Панова Сергея Валентиновича. Кто за принятие решения, прошу проголосовать. За 43, против 0, воздержался 0. Решение принято. Уважаемый Сергей Валентинович, я знаю, как у вас проходила избирательная кампания. Я знаю, сколько сил вы потратили на то, чтобы вас народ этого округа избрал депутатом Государственного совета. Сколько времени на это ушло, сколько сил на это ушло. А уйти из депутатов только нажатием кнопки. И вы уже не депутат. Но тем не менее, я думаю, выражу мнение всех нас, поблагодарив вам за ту работу, которая у вас уже прошла в Государственном совете. И, безусловно, коллеги, пожелаем Сергею Валентиновичу больших-больших успехов в новом поприще на благо нашей замечательной красавицы Удмуртии. Прошу вас. Коллеги, объявляется благодарность Панову Сергею Валентиновичу за высокий профессиональный и личный вклад в развитие парламентаризма в Удмуртской республике.
Добрый день, уважаемые коллеги. Два слова. Я просто хочу сказать вам спасибо за нашу совместную работу. Может, она в таком вот формате депутата продолжалась не очень долго. Музыка играла, как говорят, недолго, да? Но искренне хочу сказать, что я приобрел опыт определенный. И раньше я с вами работал по законотворческой стезе, но это был другой внешний правовой аспект. Ну, я вашу жизнь узнал теперь и изнутри, понимая ваши все чаяния, страдания в период выборной особенно кампании, ну и затем уже взаимоотношения с населением. Сергей Александрович Зуев, мой сосед, там был, он тоскливо сидит, осиротел, но я думаю, что свято место пусто не бывает. Сергей Александрович скоро получит там своего соседа достойного. Ну и два слова в заключение. Я думаю, что вы меня знаете. Я готов к диалогу с каждым из здесь сидящих в зале, в дальнейшем и на этом своем новом поприще. И второе, самое главное, я никогда не занимался этим и не буду, наверное, заниматься, уже поздно метаться. Дружить против кого-либо с кем-то я также не собираюсь. Ну а в диалоге мы будем постоянно с вами работать, встречаться. Ну, мои двери для вас всегда открыты. А вам успехов в вашем труде, в вашей законодательной работе на благо Удмуртии и всей России. Спасибо. Спасибо, Сергей Валентинович. Коллеги, в соответствии с законом Удмуртской Республики о мировых судьях Удмуртской Республики и регламентом Государственного Совета Удмуртской Республики нам необходимо назначить представленных кандидатов на должность мировых судей. Слово предоставляется заместителю председателя Верховного суда Удмуртской Республики Александру Васильевичу Емельяну. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые депутаты и приглашенные, представляется к назначению на должность мирового судьи судебного участка номер 1 Сарапульского района Удмуртской Республики Балобанова Лариса Васильевна, 89-го года рождения, уроженка города Владивосток Приморского края. Образование высшее юридическое окончила в 2011 году Российскую правовую академию Министерства юстиции Российской Федерации. Стаж работы ее по юридической специальности. 2011 год секретарь судебного заседания Сюмсинского районного суда Удмуртской Республики, 2011-2013 годы помощник судьи Сюмсинского районного суда Удмуртской Республики и с 2013 года по настоящее время работает помощником судьи Верховного суда Удмуртской Республики. Стаж ее работы составляет 7 лет 4 месяца. Включите, пожалуйста, микрофон Александру Семеновичу Прозорову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, Постоянная комиссия по государственному строительству и местному самоуправлению рассмотрела кандидатуру Балобановой Ларисы Васильевны и рекомендовала к назначению. Коллеги, будут вопросы к Ларисе Васильевне? Кто за то, чтобы назначить на должность мирового судьи судебного участка номер 1 Сарапульского района Удмуртской Республики Ларису Васильевну Балобанову на 3-летний срок полномочий, прошу проголосовать. За 42, против 0, воздержался 1. Решение принято. Продолжайте, Александр Васильевич. Представляется к назначению на должность мирового судьи судебного участка номер 1 Воткинского района Удмуртской Республики Ратушная Оксана Юрьевна, 88-го года рождения, уроженка города Воткинска, окончила в 2011 году Удмуртский государственный университет. Стаж работы ее 2011-2014 годы секретарь судебного заседания Воткинского районного суда Удмуртской Республики и с 2014 года по настоящее время помощник судьи Воткинского районного суда Удмуртской Республики. Стаж ее работы составляет 7 лет 7 месяцев. Спасибо. Включите микрофон Александру Семеновичу Прозорову. Уважаемые коллеги, кандидатура Ратушной Оксаны Юрьевны была рассмотрена на заседании постоянной комиссии и рекомендована к назначению. Вопросы есть, коллеги, к Оксане Юрьевне?
Кто за то, чтобы назначить на должность мирового судьи судебного участка номер 1 Воткинского района Удмуртской Республики Оксану Юрьевну Ратушную на 3-летний срок полномочий, прошу проголосовать. За 43, против 0, воздержался 0. Решение принято. Прошу вас, Александр Васильевич. Представляется к назначению на должность мирового судьи судебного участка номер 7 Октябрьского района города Ижевска Удмуртской Республики Салов Алексей Александрович, 85-го года рождения, уроженец города Свердловска, образование высшее юридическое, окончил в 2008 году Удмуртский государственный университет. Стаж его работы 2007-2008 годы секретарь судебного заседания Шубодинского районного суда Удмуртской Республики, 2008-2010 годы помощник судьи Шубодинского районного суда, 2010 год помощник председателя суда Шубодинского районного суда Удмуртской Республики, 2010-2016 годы помощник судьи Октябрьского районного суда города Ижевска, и с 2016 года по настоящее время работает мировым судьей судебного участка номер 7 Октябрьского района города Ижевска Удмуртской Республики. Стаж его работы составляет 10 лет 8 месяцев. Включите микрофон Александру Семеновичу Прозорову. Уважаемые коллеги, кандидатура также была рассмотрена Салова Алексея Александровича на заседании постоянной комиссии и рекомендована к назначению на 5-летний срок полномочий. Коллеги, будут вопросы к Алексею Александровичу? Кто за то, чтобы назначить на должность мирового судьи судебного участка номер 7 Октябрьского района города Ижевска Удмуртской Республики Алексея Александровича Салова на 5-летний срок полномочий с 1 мая 2019 года, прошу проголосовать. С 1 мая, главное. За 42, против 0, воздержалось 0. Решение принято. Коллеги, разрешите поздравить от вашего имени назначенных мировых судей Удмуртской Республики и пожелать им успешной работы по защите прав граждан Удмуртской Республики. Спасибо. Спасибо, уважаемые коллеги. Спасибо. В соответствии с законом Удмуртской Республики я представителю от Государственного совета Удмуртской Республики, квалификационной комиссии адвокатской конторы Удмуртской Республики и регламентом Государственного совета Удмуртской Республики нам необходимо назначить представленных кандидатов в состав квалификационной комиссии адвокатской палаты Удмуртской Республики. Слово предоставляется Александру Семеновичу Прозорову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые члены президиума, депутаты, приглашенные, в соответствии с нормой представительства, установленной федеральным законом об адвокатской деятельности и адвокатуре в Российской Федерации, Государственный совет Удмуртской Республики избирает 2 представителей от Государственного совета в состав квалификационной комиссии адвокатской палаты Удмуртской Республики. Представители от Государственного совета избираются на срок полномочий квалификационной комиссии адвокатской палаты Удмуртской Республики, который составляет 2 года. Рассмотрев предложение по кандидатурам представителей Государственного совета Удмуртской Республики в квалификационной комиссии адвокатской палаты Удмуртской Республики, постоянная комиссия решила рекомендовать депутатам Государственного совета Удмуртской Республики избрать представителям от Государственного совета Удмуртской Республики в состав квалификационной комиссии адвокатской палаты Удмуртской Республики Гаязова Гадела Галискаровича, 51 года рождения, образование высшее юридическое, предложено для назначения постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской Республики по государственному строительству и местному самоуправлению. Спасибо. Коллеги, будут ли вопросы к Гаделу Галискаровичу? Кто за то, чтобы назначить представителем от Государственного совета Удмуртской Республики квалификационной комиссии адвокатской палаты Удмуртской Республики Гадела Галискаровича Гаязова, прошу проголосовать. За 41, против 0, воздержался 0. Решение принято. Всего доброго.
Александр Семенович, продолжайте. Да, представляю следующую кандидатуру. Пузанова Инесса Равхатовна, 1973 года рождения, образование высшее юридическое. Кандидатура предложена для назначения Республиканской общественной организации по содействию защите равенства прав и социальных гарантий граждан Удмуртской Республики «Гарантия защиты». Коллеги, будут ли вопросы к Инессе Равхатовне? Кто за то, чтобы назначить представителем от Государственного совета Удмуртской Республики в коллекционной комиссии адвокатской конторы Удмуртской Республики Инессу Равхатовну Пузанову, прошу проголосовать. За 42, против 0, воздержался 0. Решение принято. Уважаемые коллеги, разрешите поздравить от вашего имени вновь представленных, назначенных от Государственного совета Удмуртской Республики в коалиционной комиссии адвокатской конторы Удмуртской Республики и пожелать вам, уважаемые товарищи, хорошей и успешной работы. О проекте закона Удмуртской Республики о физической культуре и спорте в Удмуртской Республике. Второе чтение. Слово для доклада предоставляется председатель постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской Республики по науке, образованию, культуре, национальной молодежной политике и спорту Татьяне Витальевне Ишматовой. Гажану Алексей Михайлович, Владимир Петрович, Надежда Александровна, Сергей Витальевич, Сергей Валентинович, Гажану депутат Йос, Йорос Нукарки Валтыш Йос, Элькунки Валтытлын Йос Чиосыз. Дорогие друзья, я себе позволю напомнить, что мы с вами на прошлой сессии, которая состоялась 26 марта, приняли проект закона Удмуртской Республики о физической культуре и спорте в Удмуртской Республике. Буквально на следующий день, 27 марта 2019 года, под председательством президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина состоялось заседание Совета по развитию физической культуры и спорта в России. Основной темой совещания были национальные цели и стратегические задачи развития физической культуры и спорта в Российской Федерации до 2024 года и на последующий период. В рамках заседания были рассмотрены вопросы создания условий для вовлечения в систематические занятия физической культурой и спортом всех категорий и групп населения, модернизации материально-технической базы, совершенствования подготовки спортивного резерва и повышения конкурентоспособности российского спорта. Соответственно, мы при разработке нашей профильной комиссии поправок ко второму чтению данного законопроекта, конечно, учитывали все эти предложения. Также в работу были взяты все озвученные главой Удмуртской Республики приоритеты по развитию физической культуры и спорта. И, соответственно, представленные поправки направлены на развитие массового спорта, создание соответствующей инфраструктуры в шаговой доступности, популяризации спорта, развитие специализированной медицинской помощи и реабилитации для людей, которые отдали спорту годы и десятилетия своей жизни, создание максимально благоприятных условий для государственно-частного партнерства в сфере спорта и физической культуры. Также поправками вносятся изменения технического характера в целях упорядочения и актуализации отдельных норм проекта закона. Таблица поправок рассмотрена на заседании постоянной комиссии по науке, образованию, культуре, национальной, молодежной политике и спорту. На поправке имеются заключения главы Удмуртской Республики, правового управления аппарата Государственного совета Удмуртской Республики. Хотелось бы отдельно поблагодарить правовое управление администрации главы и правительства Удмуртской Республики за активную работу во время подготовки и принятия данного законопроекта. Уважаемые коллеги, просим поддержать поправки, представленные в таблице номер 1. Коллеги, кто за то, чтобы принять поправки, представленные в таблице номер 1, мнение комиссии принять, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержалось 0. Поправки приняты. Коллеги, предлагаю принять закон Удмуртской Республики о физической культуре и спорте в Удмуртской Республике с учетом принятых поправок. Кто за это предложение, прошу проголосовать. За 43, против 0, воздержался 0. Закон принят. О проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 15 и 16 закона Удмуртской Республики о реализации полномочий в сфере образования.
Слово для доклада предоставляется исполняющей обязанности министра образования и науки Удмуртской Республики Ирине Геннадьевне Крохиной. Уважаемый Алексей Михайлович, высокий президиум, депутаты, приглашенные. Настоящий проект закона Удмуртской Республики вносит ряд изменений в закон Удмуртской Республики, принятый в 2014 году 11 РЗ о реализации полномочий в сфере образования. Первая поправка. Законопроектом вносится корректировка в части исключения необходимости разработки порядка обеспечения питанием, форменной одеждой и иным вещественным имуществом, вещевым имуществом обучающихся государственных профессиональных образовательных организаций, реализующих дополнительные общеобразовательные программы и имеющие целью подготовки несовершеннолетних граждан к военной или иной государственной службе. В связи с тем, что в настоящее время в Удмуртской Республике отсутствуют профессионально-образовательные организации, реализующие такие дополнительные общеобразовательные программы. Все учреждения, которые реализуют в этом направлении, это у нас одно учреждение, автотранспортный техникум, вы все знаете, Центр патриотического воспитания, и вся работа идет в рамках основной образовательной программы. Второе. Проектом закона предусмотрены изменения, касающиеся социальной поддержки педагогических работников. Законопроектом предусмотрено внесение изменений в часть 2 статьи 16 закона 11 РЗ в связи с тем, что с 1 января 2019 года федеральный закон об образовании в Российской Федерации внесена техническая поправка. Единый государственный экзамен заменяется на термин «государственная итоговая аттестация» по образовательным программам основного, общего и среднего общего образования. Третью поправку сегодня уже неоднократно анонсировали. Законопроектом вносятся изменения в часть 3 статью 16 закона 11 РЗ, предусматривающие распространение социальной поддержки в виде единовременных денежных выплат для молодых специалистов, получивших среднее и высшее профессиональное образование по направлению подготовки образования и педагогика или в области, соответствующей преподаваемому предмету, принятых на работу на должность педагогических работников в муниципалитете или в государственной образовательной организации Удмуртской Республики, расположены не только в сельских населенных пунктах, но и в городах республики. Принятие проекта закона позволит привести в соответствие нормативным правовым актам, а также не потребует дополнительных затрат из бюджета Удмуртской Республики, так как законом Удмуртской Республики 85 РЗ о бюджете Удмуртской Республики на 19-й плановый период 2020-2021 года предусмотрены бюджетные ассигнования в необходимых размерах. Доклад закончен. Прошу поддержать. Коллеги, будут вопросы к Ирине Геннадьевне? Спасибо, Ирина Геннадьевна. Слово для содоклада представляется Татьяне Витальевне Ишматовой. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемый президиум, уважаемые коллеги. Данный проект закона является социально значимым для наших педагогов. Я хотела бы немножко прокомментировать, чтобы у всех было понимание. По поводу выплат для городских педагогов уже много об этом говорилось, и действительно суммы необходимые 8 миллионов рублей заложены в бюджете текущего года. Следующий пункт, который касается оплаты педагогам, которые работают во время проведения итоговой аттестации, мы расширяем категорию лиц. То есть в законе прописано только те педагоги, которые по итогам единого госэкзамена после 11 класса, а сейчас мы расширяем еще и 9 классы, то есть все педагоги, которые задействованы в этом процессе, будут получать компенсационные выплаты, которые будут начисляться в размере от 80 до 150 рублей. Все необходимые суммы также просчитаны и заложены в бюджете Удмуртской Республики. К
представленному законопроекту поступили заключения главы Удмуртской Республики, прокуратуры, Управления Министерства юстиции Российской Федерации по Удмуртской Республике, Правового управления аппарата Государственного совета Удмуртской Республики. И постоянная комиссия просит поддержать данный законопроект и принять его сразу в 2 чтениях. Спасибо, Татьяна Витальевна. Коллеги, есть еще желающие выступить? Коллеги, предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 15 и 16 закона Удмуртской Республики о реализации полномочий в сфере образования в первом чтении. Кто за это предложение, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержалось 0. Законопроект принят в первом чтении. Мнение головной комиссии принять законопроект сразу же в 2 чтениях. Есть ли другие предложения, коллеги? Кто за то, чтобы принять закон Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 15-16 закона Удмуртской Республики о реализации полномочий в сфере образования, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержалось 0. Закон принят. О проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 3 закона Удмуртской Республики, о критерии, которым должен соответствовать объект социально-культурного и коммунально-бытового назначения, масштабные инвестиционные проекты в целях предоставления земельных участков в аренду без проведения торгов. Слово для доклада предоставляется депутату Воткинской городской думы Роману Фаридовичу Талбуддинову. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые приглашенные. В 2015 году был принят закон Удмуртской Республики, устанавливающий критерии, которым должны соответствовать масштабные инвестиционные проекты в целях предоставления земельных участков в аренду без проведения торгов. При этом достаточное внимание было уделено инвестированию в сельское хозяйство, где в качестве одного из критериев указан суммарный объем инвестиций в рамках реализации инвестиционного проекта не менее 50 миллионов рублей. Реализация таких проектов осуществляется, как правило, на территории муниципальных районов, что связано с необходимостью предоставления земельных участков достаточно большой площадью. Инвестиционные проекты, реализуемые на территории городских округов, попали в категорию, для которой суммарный объем инвестиций в рамках реализации инвестиционного проекта составляет не менее 100 миллионов рублей. Данная сумма оказалась очень высокой финансовой планкой в качестве критерия по отбору инвестиционных проектов для малых городов, где численность населения почти в 6,5 раз меньше, чем в городе Ижевске. В реестре инвестиционных проектов Удмуртской Республики лишь 27% инвестиционных проектов на сумму от 45 до 100 миллионов реализуются в городе Ижевске. Остальные на территориях городских округов, имеющие статус моногорода и городских округов с численностью населения до 50 тысяч человек. При снижении порога минимального объема инвестиций со 100 до 50 миллионов рублей, количество масштабных инвестиционных проектов, при реализации которых можно рассчитывать на преференцию в виде получения земельного участка в аренду без проведения торгов, вырастет более чем в 2 раза. В целях повышения инвестиционной привлекательности городских округов, имеющих статус моногорода, и городских округов с численностью населения до 50 тысяч человек, создание новых рабочих мест, в соответствии с которым получить земельный участок в аренду без проведения торгов смогут юридические лица, реализующие инвестиционные проекты по прочим видам экономической деятельности на территории городских округов, имеющих статус моногород, и городских округов с численностью населения до 50 тысяч человек, при суммарном объеме инвестиций в рамках реализации инвестиционного проекта не менее 50 миллионов рублей. Данную законодательную инициативу поддержали все моногорода Удмуртской Республики. Таким образом, муниципальное образование город Воткинск выступает с данной инициативой, выражая настрой малых городов, что в конечном итоге позволит жителям Воткинска или Сарапула не ездить на работу в Ижевск, а работать в своем родном городе. Муниципальное образование не так часто выходит с законодательной инициативы в Государственный совет Удмуртской Республики. В данном случае ситуация назрела и предлагается достаточно эффективный способ ее решения. На представленный проект имеется положительное заключение об оценке регулирующего воздействия. Уважаемые депутаты, прошу вас поддержать предложенный законопроект. Спасибо. Вопросы есть к Роману Фаридовичу?
Спасибо. Стоп, секунду. Назад вернитесь. Юнусов Фарид Иванович, включите микрофон. Скажите, пожалуйста, вот понятно, что уменьшение суммы это благоприятно. А вот по вашему мнению, что дает такая возможность участия именно в торгах без предоставления участка без проведения торгов? Вот без проведения торгов, что это дает? Какие-то преференции кому-то или, скажем, мало очень таких заявок? Вот почему именно без торгов вы хотите вот здесь? Смотрите, 24-й республиканский закон на сегодняшний день предоставляет как раз-таки такую преференцию для инвестпроектов, включенный в реестр инвестиционных проектов Удмуртской республики. То есть получать земельный участок. На сегодняшний день, чтобы получить такую преференцию, проект должен иметь суммарный объем инвестиций не менее 100 миллионов. Да? Проанализировав реестр инвестиционных проектов на момент подачи моего предложения, 46 проектов вот попадают в категорию от 45 миллионов до 100 миллионов. Лишь только 9 на тот момент было в городе Ижевске. То есть как раз-таки, снижая планку до 50 миллионов, мы позволяем сделать дополнительно, скажем так, благоприятный климат для тех проектов, которые там находятся в категории от 45 до 100 миллионов и находятся в моногородах, то есть шагнуть, да, в реализацию своего проекта. Вот именно с этим я иду. Спасибо. Спасибо. Коллеги, есть еще вопросы к Роману Фаридовичу? Спасибо, Роман Фаридович. Слово для доклада представляется председатель постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской республики по экономической политике, промышленности и инвестициям Александру Владимировичу Майеру. Добрый день, уважаемый Алексей Михайлович, Владимир Петрович, Надежда Александровна, уважаемые коллеги, приглашенные. Мы этот вопрос смотрели несколько раз на комиссии, докладчик все очень подробно рассказал. Представленный проект закона предлагается комиссии поддержать сразу в двух чтениях. Получены все положительные заключения и проведена оценка регулирующего воздействия. Я очень надеюсь, что принятие данных изменений в закон позволит поддержать предпринимателей в моногородах и городских округах до 50 тысяч человек. Спасибо. Спасибо. Включите микрофон Юнусов. Скажите, пожалуйста, вот по вашему мнению, если мы снижаем эту планку, потому что не так много таких инвестпроектов в том же Ижевске, в столице республики, не кажется ли вам, что этот закон, в который вносятся поправки, он не работает? То есть правоприменительная практика неэффективна? Может быть, нужно по-другому здесь подумать? То есть в данном случае мы, когда говорим о предоставлении земельных участков в качестве меры по стимулированию наших предпринимателей, когда им предоставляем без торгов, мы видим, что эти проекты зарегистрированы, они действительно, эта мера актуальна. Другое дело, что в зависимости от, скажем так, финансовых оборотов на той или иной территории, окупаемости конкретного проекта, получается, что разовые вложения в течение 3 лет, они могут быть самые разные. То есть, если, допустим, предприниматель, я сейчас не хочу никого обидеть, просто проходимость того же объекта на территории города Ижевска может быть одна, а на территории города Воткинска может быть другая. Исходя из этого, они видят, что они могут вложить, то есть их вложения в размере 50 миллионов будут окупаемы, а в размере, допустим, 75 уже нет, и никто не идет на этот мер. Поэтому мы, просматривая реестр инвестиционных проектов Удмуртской республики, видим, что эта мера пользуется, скажем так, у предпринимателей спросом. Другое дело, что вот мы сегодня говорим про моногорода, а дальше мы уже разговаривали с Министерством экономики по сельским районам. Я думаю, что там планка будет дальше снижена, потому что для сельских районов это, собственно говоря, мера, эта планка должна быть также еще дальше снижена, но размер уже Спасибо. Понятно. до какого мы увидим дальше. Спасибо. Так, коллеги, есть еще вопрос? Спасибо, присаживайтесь. Коллеги, предлагаю принять вышеназванный проект закона Удмуртской республики о внесении изменений в статью 3 закона Удмуртской республики. В первом чтении. Кто за это предложение, прошу проголосовать. За 46, против 0, воздержался 0. Законопроект принят в первом чтении. Мнение головной комиссии принять вышеназванный закон сразу в 2 чтениях.
Кто за то, чтобы принять этот закон, прошу проголосовать. За 45, против 0, воздержался 1. Закон принят. В проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 3 Закона Удмуртской Республики о Комиссии Государственного Совета Удмуртской Республики по контролю за достоверностью сведений о доходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера, предоставляемых депутатам Государственного Совета Удмуртской Республики. Слово для доклада предоставляется председатель Постоянной комиссии Госсовета Удмуртской Республики по общественной безопасности, регламенту и организации работы Госсовета Елене Анатольевне Дербиловой. Уважаемый Алексей Михайлович, Владимир Петрович, Надежда Александровна, уважаемые коллеги, члены правительства, приглашенные. Представленный проект закона разработан на основании предложений прокуратуры Удмуртской Республики о необходимости внесения изменений в закон Удмуртской Республики о Комиссии Государственного Совета Удмуртской Республики по контролю за достоверностью сведений о доходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера, представляемых депутатами Государственного Совета в части установления срока представления депутатами уточненных сведений о доходах, расходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера. В настоящее время, в соответствии с частью 5 статьи 3 указанного закона, депутат Государственного Совета вправе представить уточненные сведения в любое время до начала проведения проверки их достоверности. Таким образом, конкретный срок представления уточненных сведений законом Удмуртской Республики не установлен. В то же время в части нормативных правовых актов, регламентирующих аналогичные вопросы представления уточненных сведений лицами, замещающими государственные должности Российской Федерации, государственные должности в исполнительных органах, в том числе государственной власти Удмуртской Республики и депутатами представительных органов муниципальных образований, срок такой установлен. На основании изложенного предлагается в статью 3 Закона Удмуртской Республики внести изменения, в соответствии с которыми предусмотреть, что депутат Государственного Совета Удмуртской Республики вправе представить уточненные сведения о доходах, расходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера в течение 2 месяцев после окончания срока представления указанных сведений, то есть не позднее 31 мая каждого года. Проектом закона также предусмотрен переходный период в 2019 году для представления депутатами Государственного Совета уточненных сведений не позднее 30 июня этого года в связи с тем, что изменения в закон вступят в силу в мае 2019 года. Проект закона поддержан главой Удмуртской Республики, поступили положительные заключения Управления Министерства юстиции России по Удмуртской Республике, прокуратуры Удмуртской Республики, правового управления аппарата Государственного Совета. Постоянная комиссия рекомендует принять проект закона в 2 чтениях. Спасибо за внимание. Спасибо. Коллеги, есть вопросы к Елене Анатольевне? Спасибо. Желающие выступить, коллеги? Коллеги, предлагаю принять вышеназванный проект закона Удмуртской Республики в первом чтении. Кто за это предложение, прошу проголосовать. За 46, против 0, воздержался 0. Законопроект принят в первом чтении. Мнение главной комиссии принять законопроект сразу в 2 чтениях. Кто за то, чтобы принять проект закона Удмуртской Республики, прошу проголосовать. За 46, против 0, воздержался 0. Закон принят. О проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в закон Удмуртской Республики о перечне должностных лиц Министерства образования и науки Удмуртской Республики, уполномоченных составлять протокол об административных нарушениях, предусмотренных отдельными статьями Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях при осуществлении государственного контроля в сфере образования. Слово для доклада представляется исполняющей обязанности министра образования и науки Удмуртской Республики Ирине Геннадьевне Крохиной.
Министерство образования и науки Удмуртской Республики осуществляет переданные федеральные полномочия в сфере государственного контроля и надзора в сфере образования. Настоящий проект закона Удмуртской Республики вносит изменения в статью 1 закона Удмуртской Республики 2017 года 30 РЗ о перечне должностных лиц Министерства образования и науки Удмуртской Республики, уполномоченных составлять протоколы об административных правонарушениях, предусмотренных отдельными статьями Кодекса Российской Федерации, об административных правонарушениях при осуществлении государственного контроля и надзора в сфере образования. В связи с принятием постановления правительства Удмуртской Республики 355 было принято во исполнении указа главы Удмуртской Республики от 22 июня 2018 года 124 об оптимизации численности работников государственных органов Удмуртской Республики. Данным постановлением были внесены изменения в перечень должностных лиц Министерства образования и науки Удмуртской Республики, уполномоченных на осуществление государственного контроля и надзора в сфере образования. Поэтому в рамках укрупнения были изменены функциональные обязанности работников министерства, служащих министерства. Принятие проекта закона позволит привести в соответствие нормативно-правовые акты и не повлечет дополнительные затраты из бюджета Удмуртской Республики и не потребует отмены, изменения или дополнения законов Удмуртской Республики и иных нормативно-правовых актов Удмуртской Республики. Прошу поддержать закон. Спасибо. Есть вопросы к Ирине Геннадьевне? Спасибо, Ирина Геннадьевна. Слово для содоклада представляется Татьяне Витальевне Ишматовой. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, к представленному законопроекту поступили все необходимые заключения прокуратуры Удмуртской Республики, Управления Министерства юстиции Российской Федерации по Удмуртской Республике, правового управления аппарата Государственного совета Удмуртской Республики. Профильная комиссия рекомендует поддержать данный законопроект и принять его сразу в 2 чтениях. Спасибо. Уважаемые коллеги, есть желающие выступить? Коллеги, предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики, вышеназванный проект закона, в первом чтении. Кто за это предложение, прошу проголосовать. Ирина Геннадьевна, присаживайтесь. За 46, против 0, воздержалось 0. Коллеги, предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики. Да, извините, я прошу прощения. Значит, комиссия предложила нам принять законопроект сразу в 2 чтениях. Есть ли другие предложения у депутатов? Кто за то, чтобы принять вышеназванный закон Удмуртской Республики? Прошу проголосовать. За 45, против 0, воздержался 0. Закон принят. О проекте закона Удмуртской Республики внесение изменений в статью 1 закона Удмуртской Республики о перечне должностных лиц Министерства образования и науки Удмуртской Республики, уполномоченных составлять протоколы об административных правонарушениях, предусмотренных отдельными статьями Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях при осуществлении регионального государственного контроля за соблюдением требований законодательства Российской Федерации в сфере организации отдыха и оздоровления детей. Слово для докладов предоставляется Ирине Геннадьевне Крохиной. Уважаемые депутаты, настоящий проект закона вносит изменения в закон Удмуртской Республики
принятый 4 мая 2018 года, 16 РЗ о перечне должностных лиц Министерства образования и науки Удмуртской Республики, уполномоченных составлять протоколы об административных правонарушениях, предусмотренных отдельными статьями Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях при осуществлении регионального государственного контроля за соблюдением требований законодательства Российской Федерации в сфере организации отдыха и оздоровления детей. Изменения в закон Удмуртской Республики вносятся в связи с вышеобозначенным постановлением 355 и в связи с оптимизационными мероприятиями. Сектор дошкольного образования у нас вошел в отдел дополнительного профессионального образования, управления общего и дополнительного образования. Поэтому изменился перечень лиц, который может участвовать, составлять протоколы об этих правонарушениях. И поэтому в данном перечне, помимо этого, выделена дополнительная штатная единица государственного инспектора, старшего инспектора, который также вошел в данный перечень. Принятие данного проекта закона не повлечет дополнительные затраты из бюджета Удмуртской Республики и не потребует разработки нормативно-правовых актов. Прошу поддержать данный законопроект. Спасибо, Ирина Геннадьевна. Коллеги, вопросы есть к Ирине Геннадьевне? Спасибо. Слово для доклада представляет Татьяна Витальевна Ишматова. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, представленный законопроект рассмотрен на заседании профильной комиссии. Все необходимые заключения имеются. Решение профильной комиссии поддержать сразу в двух чтениях. Просим поддержать. Спасибо. Включите микрофон Фарида Анасовича Юнусова. Я хотел задать вопрос министру, но если нет возможности, то я в рабочем порядке могу сделать. Нет, можно задать. Можно, да? Скажите, пожалуйста, вот прозвучало в ваших словах, в вашем выступлении, что у вас отдел дошкольного воспитания влился в какое-то управление, ну не в какое-то, в управление под определенным названием. Скажите, а с точки зрения кадрового момента удастся ли справиться вот с теми задачами, которые президент страны ставит по развитию дошкольного образования, в частности, яслей? Вот, хватит ли у вас кадровых ресурсов в этом плане? Включить первый микрофон. Количество специалистов, работающих в рамках дошкольного образования, о отделе, о секторе по летнему организации летнего отдыха, а в отделе общего и дошкольного образования количество специалистов не было сокращено, у нас сокращалось количество начальников структурных подразделений, секторов и отделов, шло укрупнение. То есть количество, наоборот, увеличилось количество специалистов, занимающихся данными функциями, а количество управленческих вот этих функций было меньше. Спасибо. Спасибо. Коллеги, к Татьяне Витальевне есть вопрос по этому же вопросу? Желающие выступить, коллеги? Коллеги, предлагаю принять проект закона, вышеназванный проект закона Удмуртской Республики в первом чтении. Кто за это предложение, прошу проголосовать. За 46, против 0, воздержался 0. Проект закона в первом чтении принят. Мнение головной комиссии принять законопроект сразу в двух чтениях. Есть другие предложения, коллеги? Кто за то, чтобы принять проект закона Удмуртской Республики, прошу проголосовать. За 46, против 0, воздержался 0. Закон принят. О проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 16.2 закона Удмуртской Республики о муниципальной службе в Удмуртской Республике. Слово для доклада предоставляется начальнику управления по вопросам противодействия коррупции администрации главы
и правительства Удмуртской Республики Рашиту Игоревичу Полову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемый президиум, уважаемые депутаты Государственного совета, приглашенные. Представленный вашему вниманию законопроект вносит изменения в статью 16.2 закона Удмуртской Республики 10 РЗ о муниципальной службе, которая регулирует порядок наложения взыскания за несоблюдение ограничений и запретов, требований о предотвращении или регулировании конфликта интересов и неисполнения обязанностей, установленных в целях противодействия коррупции. Проект с учетом требований российского антикоррупционного законодательства, это статья 27.1 Федерального закона 25 ФЗ о муниципальной службе и статьей 193 Трудового кодекса, изменяет содержание указанной нормы республиканского закона в целях обеспечения единства государственной политики в области противодействия коррупции. Первое изменение связано с включением в перечень ранее установленных оснований для наложения взысканий за коррупционное правонарушение дополнительного основания. Это доклад подразделений кадровых службы о совершении коррупционного правонарушения, который составляется без проведения проверки на основании письменного признания муниципального служащего в совершении им проступка. В таких случаях к муниципальному служащему могут быть применены любые меры ответственности, кроме увольнения в связи с утратой доверия. Включение указанного основания упрощает процедуру привлечения лиц к дисциплинарной ответственности за совершение коррупционного правонарушения. Второе изменение. Изменяет сроки наложения дисциплинарных взысканий за коррупционное правонарушение. Ранее взыскание не могло быть применено позднее 1 месяца со дня обнаружения проступка и не позднее 6 месяцев со дня его совершения. Из этих сроков были установлены исключения, связанные с болезнью служащего, нахождения им в отпуске. Согласно проекту, взыскания за коррупционное правонарушение по аналогии с федеральным законом, это Трудовой кодекс, могут применяться не позднее 1 месяца со дня их обнаружения, не считая времени болезни муниципального служащего и пребывания в отпуске, и не позднее 3 лет со дня его совершения муниципальным служащим коррупционного правонарушения. В указанный 3-летний срок также не включено время производства по уголовному делу. Третье изменение. Признать утратившим силу часть 7 статьи 16.2. Принятие представленного проекта закона не потребует расходов, покрываемых за счет республиканского бюджета, а также не повлечет каких-либо изменений финансовых обязательств Удмуртской Республики. Спасибо. Спасибо. Коллеги, будут ли вопросы к Александру Семеновичу? Ой, прошу прощения. К Рашиту Игоревичу. Спасибо. Включите микрофон Александру Семеновичу Прозорову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 16.2 закона Удмуртской Республики о муниципальной службе в Удмуртской Республике рассмотрен на заседании постоянной комиссии и рекомендован к принятию в первом чтении. Коллеги, вопросы к Александру Семеновичу? Уважаемые депутаты, будут ли желающие выступить? Коллеги, предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 16.2 закона Удмуртской Республики о муниципальной службе в Удмуртской Республике в первом чтении и определить срок подачи поправок до 16 часов 30 минут 24 мая 2019 года. Кто за это предложение, прошу проголосовать. За 45, против 0, воздержался 0. О проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в закон Удмуртской Республики о некоторых вопросах предоставления и безвозмездного пользования гражданам земельных участков, находящихся в государственной или муниципальной собственности. Слово для доклада представляется главе муниципального образования Сарапульский район Игорю Владиславовичу Асабину. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемый президиум, уважаемые депутаты, члены правительства, приглашенные коллеги. Совет депутатов муниципального образования Сарапульский район вышел с законодательной инициативой о внесении изменений в закон Удмуртской Республики от 13 июня 2018 года номер 26 РЗ о некоторых вопросах предоставления безвозмездного пользования гражданам земельных участков, находящихся в государственной или муниципальной собственности.
регулирующий предоставление гражданам земельных участков на праве безвозмездного пользования для индивидуального жилищного строительства, ведения личного подсобного хозяйства или осуществления крестьянским фермерским хозяйством его деятельности на срок не более 6 лет. Вносимые изменения касаются только Сарапульского района, а именно исключение статьи 2 закона 26 РЗ муниципальных образований поселений, согласно которой любой гражданин, обратившийся в уполномоченный орган, может получить безвозмездное пользование земельный участок, а также в статью 3 для граждан, работающих по основному месту работы, где сокращаем ряд специальностей, сохранив такие специальности, как агрономия, ветеринария и зоотехния, указанные в приложении к настоящему закону. Изначально проект закона был согласован в том формате, в котором он был и издан. Но после вступления его в силу в адрес администрации района стали поступать заявления от граждан города Ижевска и города Сарапула одновременно на несколько участков о предоставлении безвозмездного пользования для индивидуального жилищного строительства. И спрашиваемые участки были сформированы за счет бюджетных средств Сарапульского района для обеспечения участками льготной категории граждан, такие как многодетные семьи, молодые специалисты, нуждающиеся, и с целью выполнения годового планового задания по поступлению в бюджет района доходов от предоставления земельных участков. Мы проанализировали все недостатки закона 26 РЗ, которые мы увидели на нашей территории, и отметили отсутствие очередности предоставления участков между льготными категориями граждан, возможность неоднократного предоставления участков, отсутствие оснований для отказа предоставления участков, и пришли к выводу, что в случае передачи участков безвозмездного пользования граждан без каких-либо условий и учитывая, что большая часть районов Удмуртии не согласовали данный закон, Совет депутатов Сарапульского района вышел с законодательной инициативой и предоставил вам на рассмотрение законопроект по внесению изменений в действующий закон Удмуртской республики номер 26. Принятие данного законопроекта позволит эффективно использовать земельные ресурсы Сарапульского района с целью обеспечения участками льготной категории граждан, повышения доходов бюджета муниципального образования Сарапульский район в части неналоговых доходов от аренды земли, продажи, а также исключит на территории района возможность перепродажи со стороны риэлторов, так как Сарапульский район является пригородом города Сарапула и Прикамской территории, где земли очень востребованы. Для примера, в 2018 году за счет бюджетных средств района был сформирован 71 земельный участок для ИЖС. Из них 22 участка включены в единый перечень льготной категории граждан. 24 участка предоставлены с торгов в аренду на сумму годовой арендной платы 2 миллиона 477 тысяч рублей. И 13 участков продано с торгов на сумму 3,5 миллионов рублей примерно. Из оставшихся 12 участков в первом квартале 2019 года продано 8 участков на сумму 3 миллиона 816 миллионов рублей. По итогам первого квартала Сарапульский район занимает в этом плане первое место. Реализация 4 участков запланирована на второй квартал с аукциона, где сумма начальной годовой арендной платы составляет 320 тысяч рублей. Также необходимо учитывать обеспечение участками льготной категории граждан. На сегодняшний день в очереди состоит 70 человек, из них за период с 2018 года по первый квартал 2019 года поставлено на учет 19 человек. И 8 участков предоставлено, ведется прием заявлений на все участки, включающие в единый перечень. Хотелось бы отметить, что в дополнение отдаленно от районного центра участка для ИЖС, ЛПХ предоставляется и так без торгов. Годовая арендная плата за участок в среднем за 10 соток составляет 300 рублей, которая, на наш взгляд, является посильной для граждан, где срок строительства устанавливается в 20 лет. Уважаемые депутаты Государственного Совета, прошу поддержать вносимые изменения в 26-й закон РЗ. Спасибо. Спасибо, Игорь Владиславович. Вопросы? Спасибо. Слово для содоклада представляет председатель постоянной комиссии Государственного Совета Удмуртской Республики по агропромышленному комплексу, земельным отношениям, природопользованию и охране окружающей среды Владимир Сергеевич Варламов. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые депутаты, уважаемые приглашенные, постоянная комиссия рассмотрела проект данного закона
о внесении изменений в закон Удмуртской Республики о некоторых вопросах предоставления безвозмездного пользования гражданам земельных участков, находящихся в государственной или муниципальной собственности, внесенный районным советом депутатов муниципального образования Сарапульский район. На данный законопроект получены все заключения. Часть заключений, в частности, заключение от прокуратуры, оно вносит некие замечания, от Минюста тоже имеются замечания. И есть замечания от правительства Удмуртской Республики. Также есть замечания от правового управления Госсовета. Поэтому, уважаемые коллеги, прошу принять данный закон в первом чтении и срок на поправки определить до 20 мая. Так, вопросы к Владимиру Сергеевичу. Фарид Анатольевич, прошу вас. Скажите, пожалуйста, вот по вашему мнению, как опытного специалиста в этом, так сказать, направлении, есть ли смысл, может быть, эту практику распространить на всю республику, а не только эксклюзив дать Сарапульскому району? Вот когда мы принимали данный закон 26 РЗ, мы его принимали не просто так. И хоть здесь и в выступлении Игоря Владиславовича прозвучало, что с большинством районов он не был согласован, весь список специальностей нам был подан и согласован именно с районами. Мы не принимали данный закон до тех пор, пока районы нам не согласовали списки специальностей и те муниципальные поселения, в которых данные земельные участки будут выдаваться. То есть только с этих позиций мы вышли с этим законом в свое время. Поэтому на сегодняшний день порядок явочный. Придет Воткинский район завтра и скажет: уберите. Мы аналогично будем рассматривать каждый район и аналогично будем принимать решения. Спасибо. Есть еще вопросы? Спасибо, Владимир Сергеевич. Уважаемые коллеги, предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в закон Удмуртской Республики о некоторых вопросах предоставления безвозмездное пользование граждан земельных участков, находящихся в государственной или муниципальной собственности, в первом чтении и определить срок подачи поправок до 17 часов 30 минут 20 мая 2019 года. Прошу проголосовать. За 45, против 0, воздержался 1. Решение принято. Уважаемые коллеги, согласно плану нашей работы, у нас должен быть 20-минутный перерыв. У нас еще достаточно много. Мы на час сдвинули весь наш график работы. Есть предложение работать без перерыва. Да. Значит, не буду ставить на голосование. Большая часть кивает, что без перерыва. Работаем без перерыва, коллеги. О проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в закон об обороте земель сельскохозяйственного значения на территории Удмуртской Республики. Слово предоставляется министру имущественных отношений Удмуртской Республики Анне Анатольевне Баталовой. Уважаемый Алексей Михайлович, Владимир Петрович, Надежда Александровна, уважаемые депутаты Государственного совета Удмуртской Республики, главы муниципальных образований, руководители представительных органов местного самоуправления, члены правительства Удмуртской Республики. Правительством Удмуртской Республики внесен на рассмотрение депутатов Государственного совета Удмуртской Республики законопроект о внесении изменений в закон Удмуртской Республики об обороте земель сельскохозяйственного назначения на территории Удмуртской Республики. Сразу скажу, что законопроект носит юридико-технический характер. Мы приводим в соответствие закон Удмуртской Республики федеральному законодательству. Но чтобы легче воспринимался текст, мы изменения и поправки в закон вынесли на экран. Итак, я прокомментирую. Первое. С 1 января 2019 года вступили
изменения, внесенные в федеральный закон об обороте земель сельскохозяйственного назначения, и данным федеральным законом уточнено, что из сферы применения данного закона исключаются земельные участки дачные. В связи с этим в закон об обороте земель сельскохозяйственного назначения на территории Удмуртской Республики аналогичное изменение также вносится. Кроме того, уточняется сфера применения закона Удмуртской Республики об обороте земель сельскохозяйственного назначения, и в поправках указывается, что действие закона не распространяется на относящиеся к землям сельхозназначения садовые, огородные, земельные участки, предназначенные для ведения личного подсобного хозяйства, гаражного строительства. Следующие изменения продиктованы необходимостью приведения в соответствие нашего закона Удмуртской Республики в соответствии с Лесным кодексом Российской Федерации. В связи с изменениями от 27 декабря 2018 года мы предлагаем исключить из закона Удмуртской Республики упоминание о лесопарках, так как единицей управления в сфере управления лесов остались только лесничества. Кроме того, по тексту закона также уточняется определение особо ценных продуктивных сельскохозяйственных угодий. И, кроме того, по тексту приведено правильное наименование единого госреестра недвижимости, которое указывается в соответствии с федеральным законом о государственной регистрации недвижимости. Проект закона прошел необходимые согласования. Прошу поддержать. Спасибо. Вопросы будут, Таня Анатольевна? Спасибо, Анатольевна. Слово для содоклада представляется Владимиру Сергеевичу Варламову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, уважаемые приглашенные, проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в закон Удмуртской Республики об обороте земель сельскохозяйственного значения на территории Удмуртской Республики рассмотрен на заседании постоянной комиссии. На проект закона получены все необходимые заключения. Постоянная комиссия рекомендует данный законопроект принять в двух чтениях. Прошу поддержать. Спасибо. Коллеги, будут вопросы к Владимиру Сергеевичу? Спасибо. Желающие выступить, коллеги? Предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в закон Удмуртской Республики об обороте земель сельскохозяйственного назначения на территории Удмуртской Республики в первом чтении. Кто за это предложение, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержался 1. Законопроект принят в первом чтении. Мнение головной комиссии принять законопроект сразу же в двух чтениях. Есть другие предложения, коллеги? Кто за то, чтобы принять закон Удмуртской Республики, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержался 0. Закон принят. О проекте закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 6 закона Удмуртской Республики о развитии сельского хозяйства Удмуртской Республики слово для доклада представляется министру сельского хозяйства и продовольствия Удмуртской Республики Ольге Викторовне Абрамовой. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемый президиум, коллеги, настоящим проектом закона мы предлагаем исключить доплату к страховой пенсии, которая на сегодняшний день предусмотрена для руководителей аграрных предприятий, проработавших в совокупности не менее 15 лет в должности руководителей сельхозорганизаций. На сегодняшний день данные обязательства обеспечены 3 миллионами 640 тысячами рублями, и мы поддерживаем 130 бывших руководителей сельхозорганизаций. Мотив вынесения данного закона таков. Мы считаем, что, собственно говоря, здесь некая несправедливость по отношению к остальным работникам сельского хозяйства, но и в том числе это вопрос оптимизации бюджетных расходов. Просим данный проект поддержать.
Да, я добавлю, сумма дополнительной выплаты составляет 2251 рубль на человека. Спасибо. Вопросы есть к Ольге Викторовне? Спасибо, Ольга Викторовна. Слово для содоклада представляется Владимиру Сергеевичу Варламову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые депутаты, уважаемые приглашенные, также на проект закона получены все необходимые заключения. Комиссия данный законопроект рассмотрела и поддерживает его принятие в двух чтениях. Спасибо, Владимир Сергеевич. Вопросы есть, Владимир Сергеевич? Уважаемый депутат, желающий выступить? Коллеги, предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 6 закона Удмуртской Республики о развитии сельского хозяйства в Удмуртской Республике в первом чтении. Кто за это предложение, прошу голосовать. За 34, против 3, воздержалось 4. Закон в первом чтении принят, законопроект. Мнение головной комиссии принять законопроект сразу в двух чтениях. Есть другие предложения, коллеги? Кто за то, чтобы принять закон в Удмуртской Республике о внесении изменений в статью 6 закона Удмуртской Республики о развитии сельского хозяйства в Удмуртской Республике, прошу проголосовать. За 32, против 3, воздержалось 7. Закон принят. О внесении изменений в статью 1 и 2 закона Удмуртской Республики о размещении нестационарных торговых объектов на территории Удмуртской Республики. Слово для доклада представляется министру промышленности и торговли Удмуртской Республики Виктору Александровичу Лошкареву. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые депутаты Госсовета, коллеги, законопроектом предлагается внести изменения в статью 1 закона Удмуртской Республики о размещении стационарных торговых объектов, исключив из сферы деятельности данного закона правоотношения, связанные с размещением НТО при осуществлении деятельности, предусмотренной концессионным соглашением, соглашением о государственно-частном партнерстве и соглашением о муниципально-частном партнерстве. Данное изменение вносится в связи с тем, что с федеральными законами о концессионных соглашениях и о ГЧП предусмотрены специальные правила предоставления земельных участков, находящихся в государственной или муниципальной собственности и необходимых для осуществления деятельности, предусмотренных такими соглашениями. В частности, указанные земельные участки могут быть представлены в аренду без проведения торгов, в том числе для размещения нестационарных торговых объектов, в случае, если осуществление соответствующей деятельности предусмотрено соглашением. Кроме того, законопроектом вносятся изменения в предусмотренной частью 5 статьи 2 закона условия заключения договора на размещение стационарного торгового объекта без проведения аукциона о необходимости отсутствия фактов нарушения на нестационарном торговом объекте положений федерального закона о государственном регулировании производства и оборота этилового спирта, алкогольной и спиртсодержащей продукции. В частности, период учета таких нарушений в целях заключения указанного договора предлагается ограничить сроками, в течение которых лицо в соответствии с Кодексом Российской Федерации об административных правонарушениях и Уголовным кодексом Российской Федерации считается, соответственно, подвергнутым административному наказанию или судимым. Законопроект прошел все соответствующие согласования. Прошу поддержать. Да, спасибо. Коллеги, будут вопросы к Виктору Александровичу? Слово для содоклада представляется Владимиру Сергеевичу Варламову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые депутаты, уважаемые приглашенные, также данный законопроект был рассмотрен на заседании комиссии, на него получены положительные заключения, и постоянная комиссия рекомендует принять данный законопроект в двух чтениях. Спасибо. Вопросы есть, Владимир Сергеевич? Коллеги, предлагаю принять проект закона Удмуртской Республики о внесении изменений в статью 1 и 2 закона Удмуртской Республики о размещении нестационарных торговых объектов на территории Удмуртской Республики в первом чтении. Кто за это предложение, прошу проголосовать.
За 41, против 0, воздержался 1. Законопроект принят в первом чтении. Мнение головной комиссии принять законопроект сразу в двух чтениях. Есть другие предложения, коллеги? Кто за то, чтобы принять закон Удмуртской Республики в целом, прошу проголосовать. За 41, против 0, воздержался 1. Закон принят. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской Республики об отчете о состоянии мер по противодействию коррупционным проявлениям и реализации мер антикоррупционной политики в Удмуртской Республике в 2018 году. Слово для доклада представляется начальнику управления по вопросам противодействия коррупции администрации главы и правительства Удмуртской Республики Рашиту Игоревичу Полову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемый президиум, уважаемые депутаты Государственного совета, приглашенные. В 2018 году в регионе была организована работа по реализации положений национального плана противодействия коррупции на 2018-2020 годы. Проводимые в республике антикоррупционные мероприятия были направлены на повышение эффективности работы органов государственной власти и органов местного самоуправления. В 2018 году принято 25 нормативно-правовых актов в сфере противодействия коррупции, из них 2 закона Удмуртской Республики. Изменения были направлены на определение порядка представления и проведения проверки по сведениям о доходах, расходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера лицами, претендующими и замещающими муниципальные должности. Особое внимание в 2018 году уделялось проведению анализа сведений о доходах кандидатов, претендующих на замещение должностей глав муниципальных образований. В 2018 году проанализировано 157 сведений, в 2017 году всего 17. Данная работа позволила на первоначальном этапе определить наличие или отсутствие коррупциогенных факторов у лиц, претендующих на должность. Продолжена работа по анализу сведений о доходах и расходах должностных лиц всех уровней власти. Более 7900 лиц представили сведения о доходах, более 20 тысяч справок проанализировано должностными лицами, ответственными за профилактику коррупционных правонарушений. Проведено 723 антикоррупционные проверки, выявлено 208 нарушений антикоррупционного законодательства, к дисциплинарной ответственности за коррупционное правонарушение привлечено 111 должностных лиц. Из них проведены проверки в отношении 6 министров и 2 заместителей председателя правительства. По итогам проверок решением главы Удмуртской Республики привлечено к дисциплинарной ответственности 6 должностных лиц. Проведено 47 проверок в отношении муниципальных депутатов. В отношении 8 депутатов соответствующим Советом депутатов принято решение о прекращении полномочий в связи с утратой доверия. От 29 депутатов поступили заявления о досрочном прекращении полномочий. При проведении антикоррупционных проверок усилена работа по взаимодействию с правоохранительными и контролирующими органами. В целях выявления коррупционных правонарушений направлено 88 запросов, истребовано сведений в отношении 1235 лиц. Продолжена работа комиссий по соблюдению требований служебного поведения и урегулированию конфликта интересов. Всего в республике действует 201 комиссия, проведено 291 заседание в отношении 345 государственных и муниципальных служащих. Комиссиями выявлено 108 нарушений, привлечено к ответственности 69 должностных лиц. В целях повышения объективности привлечения служащих к ответственности за нарушение требований антикоррупционного законодательства сотрудники управления принимали участие в заседаниях комиссий. В 2018 году принято участие в 33 заседаниях. В 2018 году введен в действие федеральный реестр лиц, уволенных в связи с утратой доверия. В уполномоченное подразделение правительства Российской Федерации направлена информация в отношении 13 должностных лиц о включении в реестр. Одной из важнейших профилактических антикоррупционных мер является запрет на работу в организации в течение 2 лет после увольнения с гражданской службы. В 2018 году поступило 332 обращения и уведомления о трудоустройстве бывших государственных и муниципальных служащих. Это на 100 обращений больше, чем в 2017 году. Из них 40 обращений было рассмотрено управлением по вопросам противодействия коррупции. В одном случае было принято решение об отказе бывшему заместителю министра в трудоустройстве в организацию, в отношении которой он осуществлял функции государственного управления. Материалы направлены в прокуратуру Удмуртской Республики.
Выполнялись задачи по обеспечению деятельности комиссии по соблюдению требований к служебному поведению государственных гражданских служащих Удмуртской Республики и урегулированию конфликта интересов при руководителе администрации главы и правительства. В 2018 году проведено 11 заседаний комиссии при руководителе администрации, рассмотрено 12 вопросов, из них один вопрос по конфликту интересов, связанный с выполнением отдельных функций государственного управления в отношении лиц и организаций, с которыми связаны личные интересы должностного лица. По итогам заседания заместитель министра за несоблюдение требований об урегулировании конфликта интересов привлечен к дисциплинарной ответственности в виде выговора. Выполнялись задачи по обеспечению деятельности комиссии по координации работы по противодействию коррупции в Удмуртской Республике. В 2018 году проведено 3 заседания комиссии по координации работы, рассмотрено 12 вопросов. Особое внимание в заседании комиссии уделялось вопросам реализации положений национального плана противодействия коррупции на 2018 и 2020 годы. Как показывает практика работы правоохранительных органов в Удмуртской Республике, руководители государственных и муниципальных учреждений не соблюдают требования антикоррупционного законодательства. В рамках данной работы на комиссии главой Удмуртской Республики поручено государственным органам внести изменения в уставы подведомственных организаций, учредителями которых выступает правительство Удмуртской Республики в части соблюдения требований статьи 13.3 Федерального закона о противодействии коррупции, об обязанности разработать и принимать меры по предупреждению коррупции в организациях. Во исполнение этого решения принято соответствующее распоряжение правительства Удмуртской Республики. Ведется работа по внесению соответствующих изменений в уставные документы подведомственных организаций и учреждений и трудовые договоры их руководителей. В рамках реализации национального плана противодействия коррупции проведен мониторинг личных дел и актуализация сведений, содержащихся в анкетах о родственниках и свойственниках в целях выявления возможного конфликта интересов лиц, замещающих государственные муниципальные должности и должности государственной муниципальной службы. В отношении 52 служащих приняты меры по предотвращению и урегулированию конфликта интересов. 3 служащих привлечены к дисциплинарной ответственности, 1 государственный гражданский служащий уволен в связи с утратой доверия. Всего в 2018 году к ответственности за коррупционное правонарушение привлечено 120 служащих, из них 111 к дисциплинарной ответственности, 8 лиц к уголовной ответственности и 1 лицо уволено в связи с утратой доверия. Проведена значительная работа по совершенствованию организации и контролю за осуществлением закупок и для государственных и муниципальных нужд. В целях снижения коррупциогенных факторов в сфере госзакупок создан региональный центр закупок Удмуртской Республики. Учреждение создано в целях осуществления полномочий для определения поставщиков, подрядчиков, исполнителей для заказчиков Удмуртской Республики в порядке, установленном федеральным законом 44 ФЗ. По итогам 2018 года региональный центр закупок объявил более 8 тысяч конкурсов и аукционов. По данным Минфина, экономия составила 826 миллионов рублей. В целях снижения допускаемых нарушений в сфере закупок Министерство промышленности и торговли Удмуртской Республики готовит информацию о типичных нарушениях заказчиков в сфере закупок и направляет ее в органы исполнительной власти, а те, в свою очередь, направляют подведомственные учреждения. Организована работа по всестороннему и объективному рассмотрению обращений граждан по вопросам противодействия коррупции. Рассмотрено 69 обращений. Ежегодно по обращениям граждан проводятся проверки в отношении должностных лиц, выявляются нарушения антикоррупционного законодательства. По итогам рассмотрения обращений служащий, замещающий должность государственной службы, уволен в связи с утратой доверия. 2 лица, замещавших муниципальные должности, досрочно сложили полномочия. Это главы муниципальных образований. Выполняются мероприятия антикоррупционного просвещения. Организовано 277 выступлений ответственных лиц по антикоррупционной тематике и опубликовано 220 материалов антикоррупционной направленности. Проведен конкурс на лучшее освещение средств массовой информации по антикоррупционной тематике. Выпущено 120 экземпляров настольных календарей, которые были направлены в муниципальное образование и в общеобразовательные учреждения, участники которых участвовали в конкурсе рисунка «Нет коррупции». Всего в республике в течение 2018 года проведено более 1100 мероприятий антикоррупционной и правовой направленности. Оценка результатов, полученных в рамках социологического опроса по итогам 2018 года, в целом отражает положительный эффект реализованных в республике мер антикоррупционной политики. В соответствии с федеральным и республиканским антикоррупционным законодательством первоочередными задачами на 2019 год должны стать
Первое – это обеспечение выполнения национального плана противодействия коррупции в Российской Федерации. Второе – активизация работы с руководителями бюджетных учреждений и организаций в целях обеспечения соблюдения организациями требований антикоррупционного законодательства. И третье – это активизация работы с муниципальными образованиями, в том числе усиление профилактической работы с лицами, замещающими муниципальные должности. Доклад закончен. Благодарю за внимание. Спасибо, Рашид Игоревич. Коллеги, вопросы? Спасибо. Уважаемые депутаты, нам необходимо принять постановление Государственного совета Удмуртской Республики. Проект постановления находится у вас на руках. Какие будут предложения по проекту постановления? Принять. Кто за принятие постановления Государственного совета Удмуртской Республики об отчете о состоянии мер по противодействию коррупционным проявлениям и реализации мер антикоррупционной политики в Удмуртской Республике в 2018 году, прошу проголосовать. За 45, против 0, воздержалось 0. Решение принято. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской Республики о реализации закона Удмуртской Республики о комиссии Государственного совета Удмуртской Республики по контролю за достоверными сведениями о доходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера, представляемым депутатом Государственного совета Удмуртской Республики. Слово предоставляется Елене Анатольевне Дербеловой. Уважаемый Алексей Михайлович, Владимир Петрович, Надежда Александровна, уважаемые коллеги, члены правительства, приглашенные. Представленным проектом постановления предлагается внести изменения в проект закона о комиссии Государственного совета Удмуртской Республики по контролю за достоверностью сведений о доходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера, представляемых депутатами Государственного совета Удмуртской Республики. В соответствии с частью 7.6 статьи 5 названного закона Государственному совету необходимо утвердить критерий малозначительности и несущественности проступков, а также примерный перечень ситуаций, которые могут быть расценены как малозначительные и несущественные проступки при рассмотрении вопросов, связанных с соблюдением депутатами Государственного совета ограничений и запретов, установленных законодательством о противодействии коррупции. Проект постановления подготовлен с учетом обзора практики Министерства труда и социальной защиты Российской Федерации по привлечению к ответственности государственных и муниципальных служащих за несоблюдение ограничений и запретов, требования о предотвращении или об урегулировании конфликта интересов и неисполнения обязанностей, установленных в целях противодействия коррупции. Проектом постановления предлагается утвердить в первом предложении критерии малозначительности и несущественности проступков при рассмотрении вопросов, связанных с соблюдением депутатами Госсовета ограничений и запретов, установленных законодательством о противодействии коррупции. Во втором приложении примерный перечень ситуаций, которые могут быть расценены как малозначительные и несущественные проступки при рассмотрении вопросов, связанных с соблюдением депутатами Госсовета ограничений и запретов. В третьем приложении определен примерный перечень ситуаций, которые не образуют коррупционного проступка и не влекут применения взыскания при рассмотрении вопросов, связанных с соблюдением депутатами ограничений и запретов, установленных законодательством о противодействии коррупции. Проект постановления был направлен для замечаний и предложений во все депутатские фракции Государственного совета. Замечаний и предложений не поступило. Проект был рассмотрен и поддержан комиссией Государственного совета по контролю за достоверностью сведений о доходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера, представляемых депутатами Государственного совета. К проекту поступили положительные заключения Управления Министерства юстиции по Удмуртской Республике, прокуратуры Удмуртской Республики, правового управления аппарата Государственного совета. Постоянная комиссия рекомендует принять проект постановления. Спасибо за внимание. Спасибо. Коллеги, есть вопрос к Елене Анатольевне? Спасибо. Какие предложения будут, коллеги? Принять. Кто за принятие постановления Государственного совета о реализации закона Удмуртской Республики о комиссии Государственного совета Удмуртской Республики по контролю за достоверностью сведений о доходах, об имуществе и обязательствах имущественного характера, представляемым депутатами Госсовета, прошу проголосовать.
За 44, против 0, воздержался 1. Решение принято. Уважаемые коллеги, переходим к блоку вопросов, связанных с управлением собственностью Удмуртской Республики. Докладчиком по этим вопросам определена Анна Анатольевна Баталова, министр имущественных отношений Удмуртской Республики, а содокладчик Александр Владимирович Майер, председатель постоянной комиссии Госсовета по экономической политике, промышленности и инвестициям. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской Республики о согласовании продажи объектов недвижимости и имущества, находящихся в собственности Удмуртской Республики, закреплен на праве оперативного управления за бюджетным учреждением здравоохранения Удмуртской Республики, городская клиническая больница номер 8 имени Однопозова Ильи Борисовича, Министерства здравоохранения Удмуртской Республики. Анатолий, прошу вас. Спасибо, Алексей Михайлович. Уважаемые депутаты Государственного совета, предлагаю на ваше усмотрение вопрос, связанный с согласованием продажи объектов недвижимого имущества в количестве 4 единиц, закрепленных на праве оперативного управления за государственным учреждением здравоохранения Удмуртской Республики. Название вы видите на экране. Также приведены характеристики данного имущества. Инициатором данного вопроса выступает Министерство здравоохранения Удмуртской Республики и бюджетное учреждение здравоохранения Удмуртской Республики. Предлагается согласовать продажу данных объектов. Начальная цена продажи определена по отчету о рыночной стоимости и составляет 17 миллионов 910 тысяч рублей. Продажа объектов позволит сэкономить учреждению денежные средства в размере 4,5 миллионов рублей, что в свою очередь позволит направить сэкономленные денежные средства на ремонт основного здания, расположенного по Серова 65. Те объекты, что вы видите на экране, на сегодняшний день не используются. Поликлиника переведена на площади стационара в городе Ижевске по улице Серова 65. Как я уже сказала, денежные средства, сэкономленные от продажи данного имущества, будут направлены на полную замену окон, замену труб горячего холодного водоснабжения и капитальный ремонт вентиляции. Проект прошел необходимые согласования, прошу поддержать. Так, коллеги. Включите микрофон Майера Александра Владимировича. Секунду. Фарид Юнусович, включите микрофон. Скажите, пожалуйста, вот у нас министр здравоохранения присутствует или он уже ушел? Потому что вопрос это больше, наверное, к нему будет. Вы опять ответите, что вы не знаете перспективу. Есть министр? Нет? Перспективы по использованию этого? Вот смотрите, да, сегодня глава республики сделал, на мой взгляд, очень разумное предложение в сфере здравоохранения. Это развитие партнерских отношений с частными медицинскими организациями в рамках ГЧП. Ну, вдруг завтра появится такая необходимость, тот же там гемодиализ, ну, я так пока говорю абстрактно, и у больницы не будет помещений, которые могли бы быть использованы в рамках ГЧП. Какой-нибудь реабилитационный центр для взрослых, которого у нас нет, государственно-частный. Вы, наверное, не сможете ответить на этот вопрос? Ну, по этому объекту, во-первых, в начале года мы комиссионно установили фактическое неиспользование объектов. Кроме того, часть объектов являются складскими помещениями, и вряд ли они будут использоваться в медицинской деятельности. Кроме того, по рассылке, которую мы проводили для всех государственных учреждений Удмуртской Республики, в том числе и в сфере здравоохранения, получены отрицательные ответы по дальнейшему использованию зданий в уставной деятельности учреждений. Ну, понятно, это формальный ответ, но вот, Алексей Михайлович, вот скажите, пожалуйста, на перспективу можно, если министр докладывает, по имуществу докладывает, министр имущественных отношений, чтобы профильный министр тоже присутствовал? Что вопросы-то к нему могут возникать. Хорошо, Фарид. Спасибо. Хорошо. Так, слово для содоклада представляется Александру Владимировичу Майеру.
Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, проект постановления рассмотрен на заседании Постоянной комиссии по экономической политике, промышленности и инвестициям и согласован с Постоянной комиссией Государственного совета Удмуртской республики по здравоохранению, демографической и семейной политике. Решение комиссии принять проект постановления. Уважаемые коллеги, вот с каждым вопросом, который приходит на рассмотрение комиссии по имуществу, в зависимости от профиля имущества мы стараемся отрабатывать этот вопрос, во-первых, с профильной комиссией, во-вторых, смотреть все документы, которые представляются Минимуществом, в том числе, кто является заявителем по данному вопросу, мнение профильного министерства. Если какие-то вопросы возникают либо от заявителя, либо от профильного министерства, этот вопрос не выносится до момента, то есть получения согласования и урегулирования всех спорных вопросов. В данном случае не от, собственно говоря, ни от заявителя, ни от Министерства здравоохранения данных вопросов не поступало. Поэтому есть предложение данный проект постановления поддержать. Спасибо. Спасибо. Уважаемые депутаты, какие будут предложения по проекту постановления? Кто за принятие постановления Государственного совета Удмуртской республики о согласовании продажи вышеназванных объектов недвижимого имущества, прошу проголосовать. За 42, против 0, воздержался 2. Решение принято. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской республики о согласовании продажи объектов недвижимого имущества, находящихся в собственности Удмуртской республики, закрепленных на праве оперативного управления за бюджетным учреждением здравоохранения Удмуртской республики, Глазовская межрайонная больница Министерства здравоохранения Удмуртской республики. Продолжайте, Анатолий. Спасибо, Алексей Михайлович. Следующие объекты здравоохранения, которые выявлены были на начало года как неиспользуемые, это объекты, закрепленные на праве оперативного управления за бюджетным учреждением здравоохранения Глазовская межрайонная больница Министерства здравоохранения Удмуртской республики. Данные объекты выявились в связи с оптимизацией централизованной бухгалтерии. На сегодняшний день объекты – это хозяйственный блок литера Б и здание литера А, расположенные в городе Глазове по улице Мира, 36, являются неиспользуемыми. Фактически все структуры учреждения здравоохранения Глазовская межрайонная больница Министерства здравоохранения размещены по адресу улица Мира, 32 в городе Глазове. По рассылке также, которую мы направляли государственным учреждениям Удмуртской республики, объекты уставной деятельности государственных учреждений Удмуртской республики использоваться не будут. В связи с этим мы выносим на рассмотрение Государственного совета вопрос, связанный с согласованием продажи объектов недвижимого имущества. Рыночная оценка проведена, начальная цена на аукционе будет составлять 5 781 000 рублей. Место расположения объектов вы видите на экране. Прошу согласовать. Спасибо. Вопрос к Анатолию. Включить микрофон Майера Александра Владимировича. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, проект постановления рассмотрен на заседании профильной комиссии и согласован с Постоянной комиссией Государственного совета Удмуртской республики по здравоохранению, демографической и семейной политике. Решение комиссии принять проект постановления. Прошу поддержать решение комиссии. Спасибо. Так, какие будут предложения еще, коллеги? Кто за принятие постановления Государственного совета Удмуртской республики о согласовании продажи вышеназванных объектов недвижимого имущества, прошу проголосовать. За 42, против 0, воздержался 1. Решение принято. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской республики о согласовании продажи объектов недвижимого имущества, находящихся в собственности Удмуртской республики, закрепленных на праве хозяйственного ведения за государственным унитарным предприятием Удмуртской республики «Аптеки Удмуртии». Продолжайте, Анатолий.
Уважаемые депутаты Государственного совета Удмуртской республики, на ваше решение выносится вопрос, связанный с согласованием продажи нежилых помещений, расположенных в селе Красногорском, в здании государственного унитарного предприятия «Аптеки Удмуртии». Данные два нежилых помещения не используются государственным унитарным предприятием в уставной деятельности. Они расположены на первом этаже двухэтажного здания, а также в цоколе. В случае согласования продажи вами данных помещений за ГУП «Аптеки Удмуртии» останутся в хозяйственном ведении площади чуть менее 100 квадратных метров на первом этаже и на втором этаже данного здания. Также данные помещения были подвергнуты рыночной оценке. 6,5 миллионов рублей составляет начальная цена здания. Реализовываться объекты будут на открытом аукционе. Прошу поддержать данное решение. Вопросы есть к Анатолию? Включить микрофон Егофарову Тимуру Фаратовичу. Анна Анатольевна, я правильно понимаю, такое большое здание, там производство было какое-то, да? Лекарств? Ранее? Ранее Центральная районная аптека номер 24, она изначально и создавалась, и работала как в том числе и производственная аптека. Да, действительно, ранее производственная часть в данном здании размещалась, а также лаборатория. Но с 2013 года в результате оптимизационных процедур произошло сокращение площадей, используемых для аптеки. На сегодняшний день это незначительная часть от всего объекта. Я соглашусь с Фаридом Анасовичем в плане того, что если мы говорим об объектах, допустим, Минздрава, здесь обязательно должен присутствовать министр, потому что вот я нашел по поводу этой аптеки в СМИ, датировано 2017 годом, цитирую Анастасию Александровну Муталенко, на этом предприятии собирали целебные травы, сушили, сортировали, упаковывали, продавали, рассказала она на заседании общественного совета по развитию предпринимательства. Там работало 12-15 жителей села, помимо этого было большое количество самозанятых, все это умерло, и причины мне совершенно непонятные. Прямо в селе мы зашли в первую попавшуюся аптеку, купили коробочку, она очень хорошо упакована, дизайн привлекает внимание, заварил, выпил, отличная продукция, но теперь ее поставляет другой производитель. Мало того, есть помещение, оно принадлежит удивительному предприятию «Аптека Удмуртии». Не нужно миллиардных инвестиций, чтобы перезапустить производство. Это просто квинтэссенция глупости иметь свою сеть аптек с гарантированным сбытом и убить целое предприятие, заменив его другим. Инвесторы готовы заниматься в Удмуртии сбором и производством лекарственных трав для последующей продажи в сети «Аптеки Удмуртии». В частности, бизнесмены планируют возобновить такое производство в Красногорском районе республики, сообщила моей Удмуртии ее зампреда правительства Анастасия Муталенко. К чему вопрос, Алексей Михайлович? Наверное, больше это вопрос к нам. Хочется понять, вообще, есть ли стратегия, и эта стратегия или развитие, или закрытие данного уникального, я считаю, направления, и не уничтожим ли мы в погоне за прибылью, 6 миллионов не такие большие деньги при продаже таких площадей, уникальное производство, я считаю. Спасибо. Спасибо. Еще есть вопрос, коллеги? Включите микрофон Александру Владимировичу Майору. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, я не буду оригинален. Проект постановления рассмотрен на заседании Постоянной комиссии по экономической политике, промышленности и инвестициям и согласован с Постоянной комиссией Государственного совета Удмуртской республики по здравоохранению, демографической и семейной политике. Решение комиссии принять проект постановления. Я еще раз, уважаемые коллеги, при рассмотрении вопросов на профильных комиссиях просто прошу более активно подходить к данным вопросам, потому что, безусловно, если появляются дополнительные мнения, какие-то обсуждения в прессе, еще что-то, они будут учтены. В данном случае мы видим документы, которые пришли к нам с правительства, официальным образом внесены, которые мы должны вынести на рассмотрение, соответственно, либо согласиться, либо не согласиться. Вот факт, который был изложен нашим коллегой в 2017 году, я сейчас ему какой-либо оценки давать не могу просто-напросто, потому что это публикация. Спасибо. Включите микрофон Юнусову Фариду Анатольевичу. Уважаемые депутаты, я предлагаю отклонить, не голосовать за данный проект постановления. Почему?
Дело в том, что лекарственное растениеводство, которое разрушено в Советском Союзе и которое реально можно восстановить в Удмуртской Республике, оно даст реальный импульс не только бизнесу, малому предпринимательству, но и, во-первых, будет активизировать профилактическое направление с точки зрения приема этих лекарственных трав и препаратов. Далее, это создание рабочих мест в сельских районах. Третье, это снижение возможной заболеваемости и уменьшение расходов на лекарственное обеспечение из бюджета Удмуртской Республики. Я считаю, что это абсолютно грубая ошибка будет, если мы проголосуем «за». Спасибо, Фарид Анатольевич. Есть еще вопрос, коллеги, выступающие? А бизнес у нас может приобрести это помещение, развить там это производство? Может. Любой участник, юридическое и физическое лицо на аукционе имеет право приобрести данные площади. Это открытая форма привлечения инвесторов в фактически неиспользуемые помещения. Вы на фотографии, уважаемые депутаты, видели, что на сегодняшний день здание в селе Красногорском фактически используется для коммерческих целей. Хорошо. Так, есть еще вопрос, коллеги? Поступило предложение о согласовании данного постановления. Кто за принятие постановления Государственного совета Удмуртской Республики о согласовании продажи объектов недвижимого имущества, находящихся в собственности Удмуртской Республики, закрепленных на праве хозяйственного ведения за государственным унитарным предприятием Удмуртской Республики «Аптеки Удмуртии», прошу проголосовать. За 32, против 8, воздержалось 3. Решение принято. Продолжайте, Анатолий. Спасибо, Алексей Михайлович. Следующий вопрос о согласовании продажи объекта недвижимого имущества, находящегося в собственности Удмуртской Республики и закрепленного на праве оперативного управления за государственным казенным учреждением Центр занятости города Глазово. Речь идет о неиспользуемых помещениях в городе Глазове по улице Советская, 36, 110 квадратных метров. Ранее здесь размещалась служба, которая занималась подбором работы для незанятого населения. Однако в настоящее время данное структурное подразделение Центра занятости перемещено на площадку по улице Республиканская, 33 в городе Глазове, и данное помещение не используется. В 2018 году мы пытались передать помещение в собственность муниципального образования, так как востребованности со стороны государственных учреждений Удмуртской Республики в данном помещении не возникло. Но и со стороны муниципального образования был получен отказ в связи с невостребованностью для нужд и уставной деятельности муниципальных учреждений. В связи с этим мы выносим на ваше рассмотрение вопрос, связанный с продажей данного объекта недвижимости. Предварительная оценка помещений произведена. По отчету о рыночной стоимости цена его составляет 1 866 000 рублей. Проект прошел необходимые согласования. Прошу поддержать. Спасибо. Коллеги, есть вопрос к Анатолию? Конорюков Алексей Александрович. Анатолий, вот предыдущий объект был, вот сейчас объект. Объекты достаточно ликвидные. То есть, судя по фотографиям, слайды, которые нам показываете, то есть объекты в нормальном состоянии. То есть, ну, вы же прекрасно знаете, что у нас в республике есть проблема нехватки соцобъектов. Это же имеется. Алексей Почему Александрович. нельзя перепрофилировать? Почему нам продавать? Понимаете? Алексей Александрович, я, наверное, упустила, но хотелось бы указать на обычный алгоритм наших действий. Тогда, когда мы получаем сведения о неиспользуемом имуществе, фактически
Аналогично, как в предыдущем, так и в этом случае, мы делаем рассылку по всем органам государственной власти и в муниципалитете, извещая их о наличии неиспользуемых объектов. Если органы государственной власти, госучреждения, либо муниципальные образования считают возможным приспособить данные объекты под нужды соответствующих государственных и муниципальных учреждений, то данные объекты не выносятся на продажу. Они, как правило, передаются в оперативное управление соответствующих учреждений. По данному объекту заявок на приспособление в социальных целях не поступало, поэтому вынесли вопрос на продажу. Коллеги, у нас находится глава Глазова. Видимо, что-то он пояснит на этот счет, думаю. Уважаемые коллеги, данный вопрос рассматривался и в муниципалитете. У нас действительно потребности в данном помещении нет, потому что стоит задача в том числе по оптимизации органов управления, дальнейшей оптимизации. И поэтому вопрос прорабатывался со стороны города Глазова. Действительно, помещение небольшое, востребованности на данный момент нет. А использование в коммерческих целях данного помещения, я думаю, что может как раз пойти на пользу городу для того, чтобы открыть какое-то, возможно, небольшое коммерческое предприятие. Спасибо, Игорь Анатольевич. Вопросы есть еще, коллеги? Александр Владимирович, прошу вас. Рассмотрен на заседании Постоянной комиссии по экономической политике, промышленности и инвестициям, согласован с Постоянной комиссией Государственного совета Удмуртской республики по труду, социальной политике и делам ветеранов. Решение комиссии принять проект постановления. Прошу поддержать решение комиссии. Спасибо. Коллеги, кто за принять постановление Государственного совета Удмуртской республики о согласии продажи объекта недвижимого имущества, прошу проголосовать. За 37, против 2, воздержалось 4. Решение принято. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской республики о согласовании продажи объекта недвижимого имущества, находящегося в собственности Удмуртской республики, закрепленного на праве оперативного управления за автономным учреждением социального обслуживания Удмуртской республики, комплексный центр социального обслуживания населения Сюмсинского района. Пожалуйста, Анатолий. Уважаемые депутаты Государственного совета, спасибо, что так внимательно подходите к вопросам распоряжения собственностью по объектам, которые я представляю вашему вниманию сейчас. История у объекта достаточно длинная, поэтому я подробно расскажу, какие решения уже принимались в отношении данного объекта. Он расположен по улице Базарная в селе Сюмси. С 2013 года объект неиспользуемый, и в отношении данного объекта проводилось ряд мероприятий по увеличению его в хозяйственный оборот. Сначала в 2015 году была произведена попытка передачи в муниципальное образование Сюмсинского района, однако востребованности со стороны муниципальных учреждений в отношении данного объекта не возникло, поэтому далее было принято решение о списании данного объекта. Если дальше прокрутить слайды, вы увидите состояние его. Внешне оно вроде как в удовлетворительном состоянии, но, к сожалению, внутреннее убранство, вот оно не вызывает положительных эмоций. В связи с этим мы посчитали, что решение о списании объекта было обоснованным. Однако при мониторинге цен на услуги и работы, связанные с утилизацией данного объекта, возникло у учреждения финансовое затруднение, потому что минимальная цена на разборку и утилизацию объекта составила 560 тысяч рублей. В настоящее время появились потенциальные интересанты, покупатели данного объекта, произведена рыночная стоимость объекта 138 тысяч рублей. Поэтому вашему вниманию и на ваше решение мы предлагаем проект, связанный с отчуждением объекта недвижимого имущества в селе Сюмси, улица Базарная, 5. Просим согласовать данное решение. Так, вопрос, коллеги. Прошу включить микрофон Майера Александра Владимировича.
Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, проект постановления рассмотрен на заседании комиссии, согласован с профильной комиссией. Решение комиссии принять проект постановления. Какие будут предложения, коллеги? Кто за принятие постановления государственного, вышеназванного постановления Государственного совета Удмуртской Республики о согласовании продажи объекта недвижимого имущества, прошу проголосовать. За 41, против 0, воздержался 2. Решение принято. Продолжайте, Анна Анатольевна. Спасибо, Алексей Михайлович. Следующий вопрос. Пожалуйста, включите слайды. Следующий вопрос касается реализации прогнозного плана приватизации собственности Удмуртской Республики на 2019 год. Так, в частности, в прогнозный план приватизации 2019 года включен пакет акций, составляющих 0,7% от процентов уставного капитала публичного акционерного общества «Федеральная сетевая компания единой энергетической системы». Данный пакет не является ни блокирующим, не позволяет Удмуртской Республике принимать решения в органах управления данным акционерным обществом. В связи с этим и был включен в прогнозный план приватизации. Мы предлагаем на ваше усмотрение проект решения о продаже данного пакета акций на открытом аукционе. По данным биржевых котировок, пакет акций может составлять порядка 14 миллионов рублей. Прошу согласовать данное решение. Спасибо. Вопросы к Анне Анатольевне? Включите микрофон Тимуру Фатовичу Игафарову. Анна Анатольевна, а какие дивиденды республика получала, имея этот пакет на руках? В прошлом году 1 миллион рублей. 1 миллион рублей? 1 миллион рублей? Да. Если быть точной, 1 миллион 300 тысяч. Все, спасибо. Еще вопрос? Включите микрофон Майера Александра Владимировича. Проект постановления рассмотрен на заседании профильной комиссии. Оснований для отказа в приватизации не имеется. Решение комиссии принять проект постановления. Спасибо. Ты что-то как-то не завтракал, что ли? В микрофон-то уткнись, пожалуйста. Не слышно тебя совершенно. Да уже так теперь уж, ну ладно. Поздно уже. Проект постановления рассмотрен на заседании постоянной комиссии по экономической политике, промышленности и инвестициям. Решение комиссии принять проект постановления. Спасибо. Прошу поддержать решение комиссии. Коллеги, кто за принятие вышеназванного постановления Госсовета о согласовании приватизации, находящейся в собственности Удмуртской Республики, прошу проголосовать. За 39, против 3, воздержалось 0. Решение принято. 24 вопрос повестки дня. Проект постановления Государственного совета Удмуртской Республики о согласовании приватизации объекта недвижимого имущества, находящегося в собственности Удмуртской Республики, расположенном по адресу Удмуртская Республика, город Воткинск, культ Чайковского, дом 95. Анна Анатольевна, пожалуйста. Спасибо, Алексей Михайлович. Уважаемые депутаты Государственного совета, также в прогнозном плане приватизации собственности Удмуртской Республики на 2019 год у нас включено помещение, которое закреплялось ранее на праве оперативного управления за поисково-спасательной службой Удмуртской Республики, но ныне данный объект не используется. Общая площадь его составляет 565 квадратных метров. Отряд Воткинский поисково-спасательной службы располагается в помещениях по улице Чайковского, 1. Данный объект недвижимого имущества также не востребован и в собственности муниципального образования город Воткинск. Муниципальное образование отказалось от приема данного помещения в собственность. Мы предлагаем на ваше согласование проект, связанный с продажей данного объекта.
Проект прошел необходимые согласования, прошу поддержать. Земельный участок при этом не отчуждается, так как на земельном участке площадью 1800 квадратных метров располагаются еще и гаражи поисково-спасательной службы, которые используются поисково-спасательной службой и не подлежат отчуждению. Так, вопросы, коллеги. Включите микрофон мэра Александра Владимировича. Проект постановления рассмотрен на заседании Постоянной комиссии по экономической политике, промышленности и инвестициям и согласован с Постоянной комиссией Государственного совета Удмуртской республики по общественной безопасности, регламенту и организации работы Государственного совета. Решение комиссии принять проект постановления. Прошу поддержать решение комиссии. Спасибо. Спасибо. Уважаемые коллеги, кто за принятие вышеназванного постановления, прошу проголосовать. За 40, против 2, воздержался 1. Решение принято. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской республики о согласовании безвозмездной передачи объектов недвижимого имущества, находящихся в собственности Удмуртской республики, в собственность муниципальных образований образованных на территории Удмуртской республики. Анатолий, пожалуйста. Коллеги, в этом проекте постановления Государственного совета Удмуртской республики два объекта. Первый – это земельный участок, который подлежит передаче в собственность муниципального образования Кизнерский район, так как данный земельный участок сформирован под котельной, которая в настоящее время уже принадлежит муниципальному образованию Кизнерский район. В целях соблюдения единства судьбы объекта недвижимости и земельного участка, установленного федеральным законодательством, мы предлагаем согласовать проект решения о безвозмездной передаче земельного участка в собственность муниципального образования Кизнерский район. Следующий объект недвижимости закреплен за бюджетным учреждением здравоохранения Можгинская районная больница Министерства здравоохранения. Это бывший фельдшерско-акушерский пункт, который не используется с 2018 года и расположен в деревне Бальзешур, улица Труда, 21. Лицензии у данного фельдшерско-акушерского пункта нет. Предлагается по инициативе муниципального образования Можгинский район передать данный ФАП в собственность муниципального образования для предоставления данного объекта гражданам, нуждающимся в улучшении жилищных условий. Прошу поддержать данный проект. Вопрос, Галина Анатольевна. Включите микрофон Александра Владимировича мэра. Проект постановления рассмотрен на заседании Постоянной комиссии по экономической политике, промышленности и инвестициям и согласован с профильными постоянными комиссиями Государственного совета Удмуртской республики. Решение комиссии принять проект постановления. Спасибо. Спасибо. Уважаемые коллеги, кто за принятие вышеназванного постановления Государственного совета, прошу проголосовать. За 41, против 0, воздержалось 0. Решение принято. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской республики о внесении в порядке законодательной инициативы в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации проект федерального закона о почетном звании Российской Федерации «Город трудовой воинской славы». Слово для доклада представляется руководитель депутатской фракции КПРФ в Государственном совете Удмуртской республики Алексей Александрович Конарюков. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые члены президиума, коллеги, приглашенные, фракция КПРФ предлагает внести в порядке законодательной инициативы в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации проект федерального закона о почетном звании Российской Федерации «Город трудовой воинской славы». Суть данного законопроекта состоит в следующем. И для чего он? Предстоящий юбилей 75-летия Победы в Великой Отечественной войне и еще одно важное событие – столетний юбилей легендарного конструктора-оружейника Михаила Тимофеевича Калашникова возвращает нас вновь к исторической роли тыловых индустриальных промышленных центров военной истории России. Воинский ратный подвиг городов страны, защитники которых
самоотверженно боролись с фашизмом, был отмечен почетным званием «Город-герой». В 2006 году появилось почетное звание «Город воинской славы», признанное увековечить память защитников Отечества, проявивших мужество, стойкость и массовый героизм. Однако победа ковалась не только на фронтах Великой Отечественной войны, но и в глубоком тылу, на оборонных промышленных предприятиях, работники которых совершали трудовые подвиги на своих рабочих местах. В интересах сохранения социально-исторической памяти и увековечения трудового подвига крупнейших тыловых оружейных центров страны в период Великой Отечественной войны 1941-1945 годов необходима разработка нового почетного звания «Город трудовой воинской славы». Такой высокой наградой общегосударственного уровня могли бы быть отмечены ведущие отечественные оружейно-промышленные центры, внесшие наивысший вклад в дело победы в Великой Отечественной войне. Фракция КПРФ выходит с данным законопроектом. Коллеги, вопросы к Алексею Александровичу? Спасибо, Алексей Александрович. Уважаемые депутаты, какие будут предложения по проекту постановления? Принять. Кто за принятие постановления Государственного совета Удмуртской республики о внесении в порядке законодательной инициативы в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации проект федерального закона о почетном звании Российской Федерации «Город трудовой воинской славы», прошу проголосовать. За 42, против 0, воздержалось 3. Решение принято. А проект постановления Государственного совета Удмуртской республики о внесении в порядке законодательной инициативы в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации проект федерального закона о внесении изменений в статью 16 федерального закона о государственном регулировании производства и оборота этилового спирта, алкогольной и спиртосодержащей продукции и об ограничении потребления алкогольной продукции. Слово для доклада представляется председатель постоянной комиссии Госсовета по государственному строительству и местному самоуправлению Александру Семеновичу Прозорову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые коллеги, на предыдущей сессии мы с вами обсудили значимую на сегодняшний день для республики проблему потребления алкоголя, о которой сегодня говорил и глава нашей республики Бричалов Александр Владимирович. Это повышение преступности, связанной с употреблением алкоголя, незаконная торговля, в первую очередь на территории села, нерегулируемое массовое открытие в последнее время точек общественного питания, в кавычках, так называемых наливаек, и вызвано этим огромное недовольствие жителей нашей республики. Напомню, что 22 марта было проведено заседание круглого стола с темой обсуждения снижения употребления алкоголя на территории Удмуртской республики, по итогам которого было принято решение предложить Государственному совету Удмуртской республики рассмотреть и обратиться в Государственную Думу с предложением о расширении полномочий на региональном уровне, то есть дать возможность регионам самостоятельно устанавливать место, время и условия продажи алкогольной продукции при оказании услуг общественного питания. Такая работа была проведена в кратчайшие сроки. Распоряжением председателя Государственного совета была особо создана рабочая группа по подготовке проекта федерального закона, направленного на совершенствование правового регулирования полномочий органов государственной власти субъектов Российской Федерации в области производства и оборота этилового спирта, алкогольной спиртосодержащей продукции. В состав рабочей группы вошли представители Государственного совета и правительства Удмуртской республики, также Общественной палаты Удмуртской республики, Роспотребнадзора, Министерство внутренних дел, Торгово-промышленная палата, а также уполномоченный по защите прав предпринимателей. По итогам совместной работы был подготовлен проект федерального закона, который предложен вам, уважаемые депутаты, к рассмотрению и внесен в качестве законодательной инициативы Государственного совета Удмуртской республики в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации. Суть законопроекта заключается в наделении органов государственной власти субъектов Российской Федерации правом устанавливать дополнительные ограничения времени и условий розничной продажи алкогольной продукции при оказании услуг общественного питания. Отмечу, что при работе с указанной проблематикой выяснилось, что она имеет не только республиканский, а общероссийский масштаб. Учитывая высокую значимость данного вопроса, постановлением Государственного совета законодательной инициативы вносится через фракцию «Единая Россия». Особо отмечу, что реализация нашего предложения будет непременно способствовать обеспечению общественного порядка и защиты прав граждан на тишину, отдых и безопасность в местах их непосредственного проживания. Уважаемые коллеги, прошу поддержать данный проект постановления.
Спасибо. Коллеги, вопросы к Александру Семеновичу? Спасибо. Желающие выступить? Уважаемые коллеги, кто за принятие вышеназванного постановления Государственного совета Удмуртской Республики, прошу проголосовать. За 45, против 0, воздержалось 0. Решение принято. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской Республики о внесении в порядке законодательной инициативы в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации проекта федерального закона о внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации в части совершенствования порядка изъятия земельных участков из земель сельскохозяйственного назначения. Слово для доклада представляется Анне Анатольевне Баталовой. Спасибо. Уважаемый Алексей Михайлович, Владимир Петрович, Надежда Александровна, депутаты Государственного совета Удмуртской Республики, члены правительства, руководители муниципальных образований. Представляю вашему вниманию проект постановления Государственного совета Удмуртской Республики о внесении в порядке законодательной инициативы в Госдуму Российской Федерации о внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации в части совершенствования порядка изъятия земельных участков из земель сельскохозяйственного назначения. Данная инициатива предусматривает внесение изменений в 3 федеральных закона: Гражданский кодекс Российской Федерации, Земельный кодекс Российской Федерации и Федеральный закон об обороте земель сельскохозяйственного назначения. Итак, действующее законодательство Российской Федерации предусматривает возможность принудительного изъятия земельного участка, предназначенного для сельскохозяйственного производства, жилищного или иного строительства у собственника, землепользователя в случаях его неиспользования по целевому назначению в течение 3 и более лет. Данным проектом постановления мы предлагаем уменьшить срок неиспользования до 2 лет. Предлагаемые изменения позволят сократить процедуру изъятия земельных участков у недобросовестных землепользователей, в том числе позволят сократить количество судебных решений об отказе в изъятии земельных участков при недоказанности непрерывности неиспользования земельного участка в течение 3 и более лет. Полагаем, что именно в отношении земель сельскохозяйственного назначения данная мера позволит ускорить процесс вовлечения в сельскохозяйственный оборот земельных участков. Сокращение срока неиспользования земельных участков сельхозназначения представляется обоснованным и в контексте применения положений пункта 16 статьи 6 Федерального закона номер 101 ФЗ, предусматривающих обязанность собственника, приобретшего земельный участок из земель сельхозназначения по результатам публичных торгов на основании решения суда о его изъятии в связи с неиспользованием по целевому назначению или неиспользованием с нарушением законодательства, начать использование такого земельного участка по целевому назначению в течение года с момента возникновения права собственности на данный земельный участок. Предлагаемые законопроектом изменения будут способствовать недопущению сокращения площадей сельскохозяйственных земель и повышению эффективности вовлечения в оборот неиспользуемых сельхозугодий. Спасибо. Спасибо. Вопросы к Анне Анатольевне? Слово для содоклада представляется Владимиру Сергеевичу Орлову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые депутаты, уважаемые приглашенные, проект постановления рассмотрен на заседании комиссии. Комиссия рекомендует проект постановления принять. Спасибо, Владимир Сергеевич. Вопросы есть, Владимир Сергеевич? Пожалуйста. Уважаемые коллеги, включите микрофон Конорюку Алексею Александровичу. Ну, вопрос, скорее всего, к Анне Анатольевне был. Вы включили микрофон, потом почему-то с Чужеловым так заговорили, что выключили. А потом снова включил. Ну вот. Исправился. Анна Анатольевна, вот сейчас по действующему закону 3 года, да, срок изъятия, если не используется. Срок неиспользования 3 года. Сейчас мы поменяем на 2 года. А вообще,
Есть случаи, вообще практика, какая у министерства по изъятию? Первый микрофон включите. Первый микрофон включите. Анатольевна, поближе, пожалуйста. Торги по таким участкам были признаны несостоявшимися. К сожалению, действительно, очень мало материалов поступает от Россельхознадзора по неиспользованным земельным участкам в связи с тем, что очень трудно доказать период неиспользования в течение 3 лет. Проект, который мы представляли, в том числе был поддержан Россельхознадзором и органами местного самоуправления. Но мы же прекрасно понимаем, что этих земельных участков значительно больше, их очень много. Получается, тут и Россельхоз, наверное, надзор, и муниципалы, может быть, тоже не дорабатывают по контролю, по выявлению. То, что мы не дорабатываем, мы рассматривали на коллегии Министерства имущественных отношений в феврале. Кроме того, на площадке Россельхознадзора в марте, а также в мае планируем собраться по каждому материалу, направленному органам местного самоуправления в адрес Россельхознадзора для принятия решения об изъятии земли. Алексей Александрович, после вашего возгласа, что не дорабатывают муниципалитеты, возмущение было со стороны муниципалитета. Так, есть еще вопросы, коллеги? Спасибо. Уважаемые коллеги, кто за принятие вышеназванного постановления Государственного совета Удмуртской Республики, прошу проголосовать. За 39, против 1, воздержался 0. Решение принято. А проект постановления Государственного совета Удмуртской Республики об избрании членов постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской Республики 6-го созыва по труду, социальной политике и делам ветеранов. Слово для доклада представляется председатель постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской Республики по труду, социальной политике и делам ветеранов Алексею Александровичу Чернову. Уважаемый Алексей Михайлович, уважаемые депутаты, приглашенные, в постоянную комиссию Государственного совета Удмуртской Республики по труду, социальной политике и делам ветеранов поступило заявление депутата Николая Михайловича Красноперова о включении его в состав постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской Республики по труду, социальной политике и делам ветеранов. Николай Михайлович родился в городе Ижевске в 1979 году. В 1998 году окончил индустриальный техникум по специальности «Специальные машины и устройства». В 2003 году Удмуртский государственный университет по специальности... Биографию это не надо, наверное. Не надо? Биография, хорошо. Значит, заявление рассмотрела комиссия о включении Красноперова Николая Михайловича в состав постоянной комиссии. Прошу его поддержать. Спасибо. Спасибо. Будут вопросы к Алексею Александровичу? Спасибо, Алексей Александрович. Предложение, коллеги. Кто за принятие постановления Государственного совета Удмуртской Республики об избрании члена постоянной комиссии Государственного совета Удмуртской Республики 6-го созыва по труду, социальной политике и делам ветеранов, прошу проголосовать. За 44, против 0, воздержался 1. Решение принято. С места, наверное, Владимир Петрович. О проекте постановления Государственного совета Удмуртской Республики о поддержке законодательных инициатив и обращении законодательных органов государственной власти субъектов Российской Федерации. Слово для доклада представляется первому заместителю председателя Государственного совета Удмуртской Республики Владимиру Петровичу Невостроеву. Уважаемый Алексей Михайлович, Надежда Александровна, уважаемые коллеги, список инициатив и обращений, содержащихся в проекте постановления, включает в себя 8 законодательных инициатив, 6 обращений законодательных органов государственной власти субъектов Российской Федерации,
проекты законов и обращения рассмотрены, поддержаны постоянными комиссиями, депутатскими фракциями Государственного Совета Удмуртской Республики. Выражая их мнение, предлагаю принять данное постановление. Спасибо. Вопрос к Владимиру Петровичу. Спасибо, Владимир Петрович. Кто за принятие постановления Государственного Совета Удмуртской Республики о поддержке законодательных инициатив и обращений законодательных представительных органов государственной власти субъектов Российской Федерации, прошу проголосовать. За 41, против 0, воздержался 0. Уважаемые коллеги, вчера, 21 апреля, в Российской Федерации отметили День местного самоуправления. Это так, на закуску, да. Разрешите, коллеги, от вашего имени поздравить наших глав муниципальных образований и руководителей муниципальных советов, городов, районов с самыми добрыми пожеланиями. Вот, желаю вам всем всего хорошего, успехов на процветание нашей прекрасной республики. Ну, поводов, конечно, у нас сегодня много продолжить нашу сегодняшнюю встречу. Коллеги, 27 апреля отмечается День российского парламентаризма. В этот день, в 1906 году в России начала работать Государственная Дума, первый в отечественной истории демократический институт, заложивший основу парламентаризма в стране. Коллеги, искренне поздравляю всех нас с нашим праздником. Желаю крепкого здоровья, благополучия и успехов во всем. Ну вот где-то через 3 часа я улетаю как раз в Питер, где у нас будет проходить Совет законодателей Российской Федерации. И через день в нашем Совете примет участие Владимир Владимирович Путин. Уважаемые коллеги, 26 апреля в Государственном Совете состоится презентация книги «История строительства в Удмуртии». Интересная книга, я вам докладываю, прочел. Я думаю, каждому здесь сидящему, если хотите знать историю, вообще побольше историю нашего родного края, имеет смысл эту книгу купить, прочесть. А 26-го приглашаем вас на презентацию этой книги, которая будет проходить вот в этом зале с авторами, с теми людьми, которые нашу историю Удмуртии творили, творят, безусловно, с привлечением нашей молодежи, нашей студенческой общественности, наших студентов-строителей, ну и так далее. Поэтому, коллеги, приглашаю вас принять участие в этой презентации. Коллеги, все вопросы дня 14 сессии Государственного Совета Удмуртской Республики рассмотрены. 14 сессий Государственного Совета Удмуртской Республики 6-го созыва объявляется закрытой.